кто такой Армен, почему опять ноунеймы в студии. Как когда-то на Энфилде. Мы вас научим правильно есть лепешки. Сколько у нас хронометраж интервью? Есть ли у тебя еще вопросы про Пушкина? Вы дураки, я же вам все объяснил. Извини, просто нервная клетка бы умерла. Я чувствую явный избыток человеческого мнения. Леон, Франция, Рабле. Переусложнил. Кайф. Этот выпуск сделан благодаря вашим донатам. Большое спасибо. Если захотите поддержать следующие выпуски, под этим видео ссылка на те сервисы, где это можно сделать. Армен, ты интереснее и необычнее всех рассказываешь на русскоязычном ютубе про литературу. Я сначала хотел объяснить словами как-то, что значит необычнее всех, но потом подумал, что проще для зрителей будет зайти на твой YouTube-канал, пару минут посмотреть, вернуться к нам, станет ясно, что я имею в виду. Пародируя знаменитый мем, можно сказать так. Фанвизин высмеивает провинциальное дворянство, Пушкин высмеивает нравы света, Достоевский высмеивает немцев, Гоголь высмеивает всех. Возможно даже, что ключей от дома вообще не существует, но с другой стороны, а так ли это плохо? Томас Эллиот писал в «Бесплодной земле»: «Каждый в тюрьме своей думает о ключе, каждый тюрьму себе строит думами о ключе». Мы хотели бы задать тебе десятки самых разных, неожиданных, не всегда связанных друг с другом вопросов про литературу. Окей? Давай попробуем. Это может прозвучать поначалу немного загадочно, но нас привела в Лион смерть маленького Теодюля, который умирает здесь, в Лионе, в 1538 году в возрасте 2 лет. То есть, конечно, помимо смерти маленького Теодюля, была еще россыпь рациональных литературных аргументов, почему мы здесь. Лион в ту эпоху, то есть на рубеже 15 и 16 веков, это один из центров раннего книгопечатания. В Лионе проходит одна из главных книжных ярмарок всей Европы. Лион, благодаря его географическому положению, близость к Италии, с одной стороны, с другой стороны, некоторое удаление от центров государственной и церковной власти, от Парижа и от Сорбонны, становится и одним из самых свободных городов начала XVI века, и перекрестком эпохи Возрождения. Здесь общаются, знакомятся, встречаются, работают гуманисты, поэты, писатели, скульпторы, ювелиры со всей Европы. Из Флоренции, из Рима, из Милана, из Венеции, из Швабии, Швейцарии, из Фландрии и так далее, и так далее. И, наконец, здесь, не на этой реке, но на другой, которая находится по другую сторону от полуострова. Лион — это 2 реки. Да. Я так отвык от этого, да. Там, собственно, начинается Прескиль, вот эта центральная часть Лиона, полуостров. И в больнице Гранд-Отель-Дьо на протяжении нескольких лет работает врачом великий французский гуманист и философ, писатель Франсуа Рабле. Однако, помимо вот этих рациональных литературных аргументов в пользу Лиона, был один эмоциональный, который меня склонил к тому, чтобы именно этот город тебе предложить. И это была эпитафия, которую я прочитал, эпитафия на смерть маленького Теодюля. Потому что Теодюль, умерший в Лионе в возрасте 2 лет в 1538 году, был сыном Франсуа Рабле. И друг Рабле, профессор права из Тулузы Жан де Бойсоне, когда он узнал о смерти мальчика, он написал следующие слова: «В этой усыпальнице лежит маленький Теодюль, маленький телом, но великий отцом. Лион – его родина, Рабле – его отец. Тот, кто не знает Лиона и Рабле, упускает в этом мире 2 великие вещи». Так что мы здесь сегодня, чтобы их не упустить. Идем узнавать эти великие вещи. Вот прямо за нами улица Мерсьер. Сейчас об этом почти ничего не напоминает, но 500 лет назад это была главная улица печатников. В Лионе в 15 веке отменяются налоги на книгопечатание, и поэтому сюда приезжают печатники из разных городов, из разных стран. А за церковью Сен-Низье жил на улице Дюбуа Франсуа Рабле. Что такое центр книгопечатания тогда? Это, по сути, если там грубо, но в текущей, в актуальной форме сравнивать, это важнейшее IT-место мира. Потому что это про новые технологии и про обмен информацией.
Кремниевая долина. Тех времен. Ну, или одна из долин. Некоторым образом. Да, один из IT-центров тех времен. На скольких иностранных языках ты говоришь? Это зависит от того, как мы считаем, какой уровень языка мы считаем достаточным. Я могу себя комфортно чувствовать, помимо русского, в английском, испанском и польском. Если ты на один из этих языков захочешь сейчас перейти, я смогу это сделать, не испытывая сильного стресса. Испытывая довольно сильный стресс, я смог бы, наверное, перейти еще на сербский и армянский. Твой армянский хуже испанского и польского? Да. Да, потому что никогда не жил в Армении, я там родился и прожил первые несколько лет жизни, но так как я рос в Москве, у меня первым языком формировался именно русский. По-армянски со мной разговаривал папа. Некоторые другие родственники впоследствии, они иногда между собой говорили по-армянски, бабушка с дедушкой при родителях, например, думая, что я не понимаю. И какое-то время я делал вид, что я действительно не понимаю, но я все понимал. Однако есть разница между литературным армянским и разговорным армянским. И с литературным армянским, к сожалению, у меня обстоят дела довольно плохо, а разговорным я владею гораздо лучше. Гаргантюа и Пантагрюэль. Почему ты хотел поговорить про это произведение здесь? Мне кажется, что «Гаргантюа и Пантагрюэль» — это одна из самых актуальных книг сегодня, потому что для меня самое главное в этом романе — это философия этой книги. Философия, которую я бы назвал знающим оптимизмом. Таким оптимизмом с открытыми глазами. Осознанным оптимизмом. Осознанным оптимизмом. То есть оптимизмом, который видит, знает и глубоко, трагически переживает все ужасы мира и судьбы, который смотрит на творящиеся вокруг преступления, на несправедливость, на казни, на гонения, все то, современником чего был Рабле. И тем не менее не отворачивается от мира, не ненавидит этот мир, не разочаровывается в человеке, а сохраняет веру в человека и сохраняет совершенно непобедимую, ликующую любовь к жизни. Вот что для меня в романе «Гаргантюа и Пантагрюэль» самое важное. Если кто-то не читал, если есть, может быть, кто-то не в курсе, «Гаргантюа и Пантагрюэль» — это сатира, где два великана, в общем, живут в режиме какого-то совершенно неправдоподобного трэша, делают много всяких скабрезных вещей. Есть ли какие-то свидетельства того, как Рабле это придумал? Скажем так, что его вдохновляло на это? Смотри, одним из источников вдохновения для Франсуа Рабле послужила так называемая народная книга о великанах, народная книга о Гаргантюа и Пантагрюэле, которую Франсуа Рабле прочитал, купив ее на одной из лионских ярмарок. И некоторые эпизоды из первой книги Гаргантюа и Пантагрюэля, которая сегодня является первой, то есть книги о Гаргантюа, они прямо обыгрывают эпизоды из той народной книги. Это была такая веселая сатирическая сказка о великанах, которые совершают какие-то подвиги, которые преодолевают некоторые препятствия и так далее. Что сделал Франсуа Рабле? На вот этом таком народно-мифологическом материале он выстроил совершенно уникальный собор возрожденческой прозы. Поскольку его текст, он постоянно работает с очень важными, сложными, общечеловеческими вопросами и смыслами, под маской того, что ты назвал сатирой, под маской вот этой вот залихватской истории о великанах. Потому что, о чем рассказывает нам эта книга? Например, в одной из частей романа появляется диктатор Пекрахол. И диктатор Пекрахол решает вторгнуться в державу Грангузье, отца Гаргантюа. Это вторжение происходит из-за совершенно глупого конфликта, потому что там подданные Грангузье хотели купить лепешки у подданных Пекрахола. Те отказались им продавать лепешки. Те их отобрали. Те их отобрали, но заплатили за них. И тогда Пекрахол пошел войной в земли Грангузье. И туда вторгается его армия. Они творят там разорение и бесчинство. Они убивают людей, они сжигают деревни. И когда местные спрашивают их: да что с вами вообще случилось, куда вас понесло? Они в ответ отвечают только одно: мы вас научим правильно есть лепешки. Вот эта идея о том, что есть правильный способ есть лепешки, правильный язык, правильная вера, правильная история, правильный гимн и так далее,
она ведь очень стара. И Рабле высмеивает эту идею. И когда движется эта страшная армия Пекрахола, вспомни совершенно гениальный эпизод Совета Безопасности, когда Пекрахол сидит со своими генералами, и они ему говорят: смотрите, мы сейчас за 3 дня возьмем державу Грангузье, после этого отправимся с вами... Так, про 3 дня я не помню, там прям это метафора, окей, да. Разумеется. Да. После этого возьмем всю Францию, потом дальше отправимся в Италию, возьмем Италию, Испанию. С другой стороны наши войска пойдут и захватят Германию, Польшу, весь Восток. Снизу они пройдут через Африку, захватят всю Африку. Мы войдем в Иерусалим, возьмем Иерусалим, Ближний Восток. И вы станете повелителем Вселенной. И Пекрахол очень этому радуется. И находится один старый дворянин в его окружении, который спрашивает: ну а что потом мы будем делать? И Пекрахол говорит: а после этого похода мы хорошенько отдохнем. На что этот дворянин спрашивает: а может быть нам сейчас отдохнуть? Но совсем как в том меме с мозговым штурмом, этого дворянина никто не слушает. Пекрахол ведет вот эту свою победоносную войну, в которой он собирается захватить весь мир. А чем закончит Пекрахол? Пекрахол, который собирался стать властелином мира, будет повержен, будет изгнан в Лион, где мы сейчас находимся, и о нем будет сказано, что он, одетый в какую-то ветошь, стал разнорабочим, то ли продавцом зеленого соуса, то ли поденщиком, и ходит здесь в Лионе, побирается. И вот эта судьба всех диктаторов, о которых еще Макиавелли писал: «Государь, благополучно существующий сегодня и гибнущий завтра», представляет собой самое обыкновенное явление. Это то, что Рабле гениально показывает в своей книге. И это только один из десятков и сотен внутренних сюжетов, которые под маской вот этой залихватской истории Рабле раскручивает. Из Европы в Юго-Восточную Азию остров Бали входит в топ-20 самых посещаемых мест в мире. Турпоток постоянно растет и не зависит от времени года. Благодаря местному климату сезон здесь длится круглый год. Растут и цены на недвижимость, а сама она приносит стабильный доход от аренды туристами все 12 месяцев в году. Для тех, кто хочет эффективно вложить свои деньги и думает об инвестициях в недвижимость, советую изучить проекты застройщика Break Property, одного из крупнейших девелоперов на Бали, который работает на острове с 2016 года. Вся недвижимость Break Property в шаговой доступности от океана, и в прошлом году средняя фактическая загруженность объектов компании составляла 86% в месяц. В портфеле Break более 44 тысяч квадратных метров курортной недвижимости на любой бюджет. От шикарных вилл до апартаментов в наиболее доступном ценовом сегменте от $85 тысяч. Все объекты сдаются под ключ, в цену входит даже посуда. Управляющая компания сдает вашу недвижимость, занимается уборкой, ремонтом и прочими заботами, а вы стабильно получаете доход. При этом вы в любой момент можете сами воспользоваться своей виллой или апартаментами для отдыха. Недвижимость застрахована и на этапе строительства, и после его окончания. А для выбора объекта и его оформления не обязательно даже прилетать на Бали. Все можно сделать удаленно. Сейчас один из самых выгодных объектов на этапе строительства — Elysium. Просторные виллы и апартаменты с собственным садом, балконом и видом на океан или реку. Проект находится в самом популярном и быстро растущем районе Бали — Ченгу. Океан в пешей доступности, вокруг развитая инфраструктура. А в самом Элизиуме запланировано 2500 квадратных метров общественных и коммерческих пространств, рестораны и кафе, магазины и коворкинги, тренажерный зал, спа-центр, йога-студии, уединенные места для медитации и зоны отдыха с просторными бассейнами. Если ориентироваться на предыдущие проекты компании, прогноз по доходности 12-16% годовых в долларах. Сейчас действует специальная акция. Можно оплатить только часть стоимости, остаток управляющая компания Break оплатит с доходов от аренды. А по промокоду Юрий вы получите специальные условия от управляющей компании и увеличите доходность инвестиций. Все детали по ссылке в описании. Также у Break есть собственный YouTube-канал, где они подробно рассказывают о всех нюансах инвестирования на Бали. Ссылка на канал также в описании. Вперед! Франсуа Рабле любопытна траектория его жизни, поскольку этот человек рождается и созревает на рубеже 15 и 16 веков.
Примерно в то время, когда он родился, это 90-е годы 15 века, итальянский гуманист, мыслитель Марсилио Фичино говорит: мы живем в золотой век. Вокруг расцветают золотые умы. Мы обратились снова к древним текстам, греческим, латинским текстам. Они переводятся, они звучат. И мы слышим сегодня голос лиры Орфея. Вот с таким настроением гуманисты входят в XVI век. Им кажется, что вот сейчас науки и искусство победят мракобесие. Что все эти силы-охранителей, которые держатся за догматы, за репрессии, за удержание людей вот в том состоянии, в котором человек находился до Возрождения, они будут повержены. И перемещение человека в центр Вселенной, увлечение науками и искусствами поможет нам победить. Это настроение, которое разделяют очень многие гуманисты в момент рождения Рабле. Давай уточним, кого мы имеем в виду под гуманистами? Гуманисты — это писатели, поэты, скульпторы, художники, мыслители, философы, которые появляются в Италии в XIV-XV веках, и впоследствии движение гуманистов захватывает всю Европу. Это люди, которые совершают определенный переворот в осмыслении человека. Пико делла Мирандола пишет речь о достоинстве человека. Они говорят, что человек, не есть мера всех вещей, это было сказано еще в Древней Греции. Человек важнее всего. Человек в центре. К человеку приковано наше внимание. И Рабле растет и созревает в этой среде. Он невероятно увлечен разными науками. Это человек-энциклопедист, которому интересно буквально все, за что бы он ни брался. Он становится одним из лучших специалистов по праву своей эпохи. Вообще он монах, и он воспитывается в монастыре. Да. Однако там он занимается изучением, в том числе, иностранных языков. Он в совершенстве овладел латынью, языком науки той эпохи, и древнегреческим, языком, к которому было довольно такое проблематичное отношение в монашеской среде, потому что казалось, что если ты знаешь древнегреческий, если ты владеешь древнегреческим, ты можешь прочитать какие-нибудь неправильные тексты. Шибко умный. Да, и понахвататься оттуда еретических мыслей, потому что по-древнегречески в основном-то писались дохристианские тексты. Поэтому нужно быть осторожным с чтением философов вроде Платона или Аристотеля. И это одна часть истории. После этого он увлекается медициной. Он становится врачом. И не просто врачом, а одним из лучших врачей своего поколения. Словом, его юность, его молодость полна надежд. И когда появляются первые книги Гаргантюа и Пантагрюэля, мы видим в них эти надежды, связанные с эпохой Возрождения. Мы видим вот этот манифест гуманизма, письмо Гаргантюа к сыну, где он говорит, что он так счастлив, что он видит своего ребенка, и он будет жить в нем вечно, он будет жить в его теле, но, что еще важнее, он будет жить в его душе. Это манифест гуманизма, потому что в этом письме встречаются такие строки, например, «Книгопечатание всюду процветает». И книгопечатание, мы говорим об этом как раз прямо на улице Мерсьер, где был центр леонского книгопечатания. Книгопечатание изобретено по воле Бога, а пушки изобретены по наущению дьявола. Он пишет своему сыну: «Не зарывай в землю талантов, которыми одарил тебя Господь, и не проводи время в обществе людей, на которых ты не желал бы походить». Совет, который каждый из нас хотел бы дать своему ребенку. Сколько лет прошло? 530, да? 500 лет. 500 лет прошло. Да, прошло 500 лет. Ну, это же прям хоть сейчас вытаскивай. Абсолютно. И публикуй, как в пацанских цитатах. Да, все верно. Сколько часов в день ты читаешь? Зависит от того, как день складывается. Давай возьмем два. Ты молодой отец, всяческие поздравления. Спасибо. До того, как у тебя родился ребенок. Сейчас я понимаю, что все иначе, а до? Это важное уточнение. Ты знаешь, я гораздо больше времени, мне кажется, уделяю перечитыванию книг, чем непосредственно чтению. Набоков говорил о том, что не существует чтения, есть только перечитывание. Ты вначале сказал о том, как я работаю с текстами на литературном канале «Армен и Федор». Одним из секретов или ключей к вот такому подходу к литературным текстам является глубокое чтение или их перечитывание. Соответственно, я могу на перечитывание текста или на чтение, например, 12-й песни «Энеиды» несколько раз подряд потратить больше времени, чем на собственное чтение. Я никогда не замерял, сколько это получается в день, но, наверное, несколько часов в день получалось.
Они запланированы, ну, вот прям в календаре на день, или как пойдет? Ну, то есть ты знаешь, я сегодня проснулся и после завтрака 3 часа читаю. Нет, они не запланированы. У меня запланировано изучение иностранного языка обычно. Это до рождения ребенка было. Мне очень нравилось всегда каждый день начинать с часа изучения иностранного языка. Выбор иностранного языка часто подчинялся той географии, в которой я оказывался. Когда я жил в Сербии, я учил сербский. 4 года назад я переехал в Польшу, и я начинал свой день с часа изучения польского языка. У меня было заложено время на работу, собственно, над текстом. И вот то, что остается, уже тратится на чтение. Ведь смотри, для того, чтобы работать с текстом, тебе недостаточно его просто прочитать. Гораздо больше времени у меня уходит, чем на чтение, на перечитывание тех фрагментов, к которым нужно вернуться. Давай объясню, как это работает. Вот, например, я прочитал «Гаргантюа и Пантагрюэля» Франсуа Рабле. Это заняло какое-то время. Довольно большая книга. Какое, кстати? Ну, не знаю. Неделя? Нет, несколько недель, потому что я читаю медленно. Окей. И я читаю, как правило, несколько текстов параллельно, поэтому, да, это заняло несколько недель. Но в процессе чтения я делаю пометки. И вот эти пометки уже приводят меня к абсолютно... Есть такое польское слово «часохлонный», то есть что-то, что... Час — это время, да, что-то, что занимает у тебя очень много времени. Вот работа с этими пометками в тексте — это и есть основное, то, на что тратится время. Как это работает? Ну, например, у Боккаччо я встречаю строчку, читая Декамерон, что само по себе занимает тоже какое-то время, но не то чтобы слишком большое. И мне встречается строчка «Да здравствует любовь, и да погибнет война, и все ее отродье». Мне очень нравится эта строчка. Она мне кажется очень созвучной моменту. Мне хочется этой строчкой, мне хочется ее цитировать. Я влюбляюсь в эту строчку, я ее отмечаю. Дальше я читаю книгу, потом я заканчиваю, и я возвращаюсь к этим своим заметкам. И вот я в какой-то момент обращаюсь, собственно, к этой заметке. «Да здравствует любовь, и да погибнет война, и все ее отродье». Первое, что я делаю, я смотрю, это перевод Веселовского. Нужно посмотреть на перевод любимого, потому что есть еще один перевод. Я открываю второй перевод. А почему я так... Да. Зачем нужно посмотреть? Потому что слишком хороша эта фраза, и хочется убедиться... Что она была в оригинале. Что она была в оригинале. Хочется убедиться, что это правда. Прежде всего, хочется сравнить разные переводы, потому что мне, в принципе, интересно сравнение переводов. Поэтому я открываю перевод любимого, тем более, что Любимов — это переводчик, который работал над Прустом, одним из моих самых обожаемых писателей. Соответственно, мне любопытно, как эту фразу перевел Любимов. И я нахожу в переводе Любимова нечто совершенно отличное. У него написано «Да здравствует любовь, а на деньги наплевать». И я понимаю, что два эти перевода почему-то друг с другом не мэтчатся, что-то случилось. И тогда уже я обращаюсь к оригиналу. Оригинал наталкивает на новые изыскания. Эти изыскания впоследствии превращаются в целый 30-минутный расследовательский эпизод, который я публикую. Да, у Армена есть на канале, где он идет в разные переводы разных стран, и там очень классный счетчик идет, какая версия побеждает. И любой футбольный болельщик особенно триггернет в моменте на 4-4, потому что там Армен говорит, как когда-то на Энфилде. Все верно. Потому что в оригинале «E viva amore, e muoia soldo, e tutta la brigata». Это оригинал. Здесь нет про войну. Боккаччо. Здесь нет ничего про войну. Война появилась, потому что существовал флорентийский словарь, один из флорентийских словарей 16-го, по-моему, середины или конца 16 века, указывает, что слово «сольдо» в данном тексте у Боккаччо означает войну. Потому что, в общем-то, солдаты, слово «солдат» связано со словом «сольдо», наемники за деньги, да. И так дальше. И мы разворачиваем в этом выпуске доходим до этого словаря и обнаруживаем, каким образом в переводах, и в переводах на английский язык, в переводах на армянский язык, впоследствии появилась война. Это один из ярких примеров того, как у тебя просто появляется идея для видео. Да. Да, но это неотъемлемая часть процесса чтения. То есть я вообще не вижу, для чего читать книгу, которая является частью моего профессионального интереса, если не останавливаться
и не вглядываться так пристально в каждую строчку, которая почему-то тебя цепляет, и тебе хочется здесь остановиться. Это же уровень въедливости просто невероятный. И я помню, как у меня, когда я смотрел твой канал, особенно это отобразилось, один из наших редакторов назвал это главным видео на твоем канале топ-10 первых строчек в истории русской литературы. Ему безумно понравилось, он сказал, что я просто решил по тайм-кодам пробежаться, а в итоге залип до конца. На первом месте у тебя первая строчка Льва Толстого из... «Двух гусар». Да, из «Двух гусар», да. Я не читал «Двух гусар». И ты показываешь, как слово «когда» расположено, и выводишь формулу того, что у него... он специально это сделал так, что... Он ускоряется. Что? Он ускоряется. Он ускоряется, а вот центрирует он это все ровно в середине фразы, и там вставляет фразу как раз про симметрию. Да. И я когда смотрел на это и думал... Когда мебель ставили симметрично. И я думал, как до этого можно... Ну, это же ты не в критике прочитал, там, ни у Лотмана, ни у кого-то там еще. Ты просто сам так смотрел, крутил, вертел текстом, и вот это придумал. Да, но... Такой подход к работе с текстом, он, в общем-то, существует ему довольно много лет. У него есть название? У него есть название, это можно называть формализмом, можно называть структурализмом, можно называть new criticism. Это направление, которое появляется одновременно сразу в нескольких культурах, сразу в нескольких странах. Это направление, которое учит нас смотреть на текст, помещая его как будто в некоторую рамку. Мы полностью абстрагируемся от того, кто это написал, когда, в каком он был настроении, кого он любил, кого ненавидел и так дальше. Если захочешь, мы с тобой еще поговорим о биографическом подходе, да, и таком текстуальном. Это сугубо текстуальный подход. Мы смотрим на текст, пытаемся взаимодействовать с его внутренней структурой. Как организовано предложение, как расставлены слова, как расставлены знаки препинания в абзаце, поделен ли текст на абзацы и так далее, и так далее. И раскручивая вот этот формалистский, структуралистский взгляд на текст, можно очень много интересного найти. Основной предмет твоего изучения, если смотреть, по крайней мере, по YouTube-каналу, это все-таки зарубежная литература. И, как я понимаю, это осознанный выбор. Почему ты этот выбор сделал? Я не задумывался над этим вопросом, потому что мне кажется, что таковы мои склонности и мои взгляды, как писал философ Мишель Монтень. Это просто то, что мне нравится, то, к чему меня тянет. Соответственно, это первая причина. Вторая причина – мне интересно рассказывать о текстах, которые как будто не так популярны и известны. И так как говорю я на русском языке, то очевидно, что про Толстого или Достоевского рассказано уже очень многое. А мне кажется, что о Прусте, о Джойсе рассказано недостаточно. Вот это тоже, наверное, влияет на мой выбор. То есть в менее конкурентное поле уход? Не столько. Мне кажется, что дело здесь не в конкуренции. В свежести высказывания? И не в этом. Потому что если ты говоришь о Джойсе, свежесть высказывания в 21 веке практически невозможна. О Джойсе высказывались все, о нем писали работы весь 20 век. Дело скорее в том, что мне кажется любопытным рассказать о чем-то, что людям интересно, но они еще не знают, что им это интересно. Например, самое популярное видео на данный момент на нашем канале – это лекция про эпоса Гильгамеша. У него что-то около 600 тысяч просмотров. И я не думаю, что 600 тысяч человек, которые посмотрели эту лекцию, проснулись с утра с мыслью «мне интересно про эпоса Гильгамеша». А вместе с тем, мне кажется, что это один из ключевых текстов мировой литературы, что он невероятно актуален, и я считаю, что он должен быть интересен нашим зрителям. И я пытаюсь рассказать о нем так, чтобы человек, который, может быть, даже не слышал ничего, или слышал, но не читал, посмотрел лекцию про эпос Гильгамеша и сказал: «Господи, вот что мне было интересно. Мне, оказывается, интересна шумеро-аккадская клинопись, мне интересно вот это странствие героя за бессмертием, вот чем я хочу увлекаться, во что я хочу погрузиться». Ты помнишь конкретный день, когда ты решил запустить канал на YouTube? Я помню конкретный день, когда я решил, что я буду заниматься литературой в том формате, которым в итоге стал Армен и Федор. Что это за день? По-моему, это был 2017 год. Да, 2017 год. Мы приехали тогда с женой на короткое время в Петербург. Я не помню, что мы там делали.
Я помню, что в этот день мы гуляли по летнему саду, и я придумал подкаст. Я всю жизнь хотел заниматься литературой, я занимался литературой в разных формах, и я искал какой-то формат, который бы отвечал моим теперешним интересам, называем меня теперешнего, 2017 года. И вот тогда я придумал, что это будет подкаст о литературе в 2017 году, да. Твои первые выпуски — это 100-200 просмотров. Ты был очень незаметен и довольно долго. Как долго? Несколько лет, как минимум. Несколько лет. Да. 2 вопроса. Почему ты продолжал и на что ты жил? Слушай, ну давай, почему я продолжал? Ты знаешь, когда я запускал канал, мне казалось, что то, что я делаю, это здорово, это свежо, это интересно. Я до сих пор могу тебе назвать все первые выпуски, они мне очень дороги. Например, 3-й выпуск за всю историю канала про греческого поэта Константиноса Кавафиса. До сих пор, мне кажется, одним из самых лучших за все время существования канала. Потому что Кавафис — это очень любопытный автор. Какая это эпоха? Это 20 век. Угу. Он был современником малайзийской катастрофы, то есть исхода греков из Малой Азии, когда после греко-турецких войн греки покинули территорию Малой Азии, где они жили тысячелетиями. Он был современником этих событий, он жил на окраине когда-то греческого мира, в Александрии, в тот момент в Египте. И Кавафис стал поэтом периферии и поэтом поражения. Кавафис писал очень много о взаимоотношениях центра и периферии. И очень много о победе и поражении, о том, как люди должны не всегда чествовать победителей. Как в поражении может иногда заключаться гораздо больше доблести, чем в победе. У него есть прекрасные стихи, например, «Бог покидает Антония», о последних днях, последних часах жизни Антония, когда он понимает, что ему предстоит умереть. И Константинос Кавафис казался мне очень важной фигурой, о которой нужно рассказать. Вот я записываю эти первые выпуски. И если ты позволишь небольшую, как сказали бы в Польше, дигрессию, небольшое отступление. В 2018 году, когда канал уже запустился, ему было несколько недель, и видео начали набирать десятки просмотров, не сотни. До сотен просмотров нужно было еще дорасти. Я очень хорошо помню, мы гуляли с женой, и я говорил, что это фиаско, и что это провал. Ты незадолго до этого запустил свое шоу, и ты уже был довольно популярен. Может быть, ты был даже очень популярен. И я говорил, Юра до сих пор мне не написал и не позвал на интервью. Это было в 2018 году. Мои ожидания тогда разбились о реальность чудовищным образом, потому что мне казалось, что та оптика, с которой я вступаю на этот путь, она настолько своеобразна, любопытна, что очень скоро она будет замечена и оценена. Она будет востребована. Антон Павлович Чехов писал: «Нет ничего больнее, чем неуспех». Вот, я хлебнул этого полной ложкой, и в какой-то момент мне, конечно, не хотелось продолжать, потому что мне казалось, что мои ожидания от успешности этого проекта, которые выглядят, зафиксируем это, гомерически смешными, если сейчас открыть первые ролики, их посмотреть. Мне кажется, что даже то, что я сейчас делаю, в общем-то, не дотягивает до того, чтобы быть замеченным и интересным. Но тогда у меня было вот такое странное отношение. Я часто цитирую Уильяма Голдинга. Существует определенный предел, за которым все совершенное нами в прошлом совершено не нами. Я не знаю, что заставляло того человека в 2018 году искренне полагать, что вот сейчас Дудь посмотрит про Кавафиса и напишет. Но я так думал. И я не бросил этим заниматься не в ожидании того, что ты напишешь, в ожидании года. Ожидание в какой-то момент закончилось, потому что меня увлек сам процесс. Меня с самого начала, конечно, он увлекал. А потому что я понял, что я подсел на эту работу, и я не могу ее бросить. Но я изначально не собирался делать ее совсем уж в стол. Мне хотелось, чтобы кто-то подписывался, смотрел, чтобы была какая-то активность. Ее не было. И вот, проработав, мне кажется, уже месяца 4 или полгода над каналом,
И еще год до этого, а я готовился к запуску год. Я придумал в 17-м и запустил в 18-м. Итого 1,5 года работы над каналом. Я прошел путь от, ну вот сейчас она, слава, успех, и все оценят и увидят мой талант, к тому, что если через полгода на канале будет 300 подписчиков, значит, я работаю не зря. Значит, есть благодарные слушатели, ради которых это стоит делать. Прежде всего ради себя, но и ради них тоже. И это воспитало во мне какую-то, мне кажется, очень такое смирение, стоицизм, знаешь. Это неплохо, я очень благодарен за этот опыт. Извини, что я оцениваю, но по ощущениям кажется, что этот опыт сделал тебя другим человеком с большим знаком плюс. Нет? Да, я думаю, да. Ну, просто потому что он позволил тебе реальнее смотреть на вещи. Ты знаешь, мне кажется, чем дальше мы уходим в прошлое, тем меньше мне симпатичен тот человек, который сидит напротив тебя. Человек 2018 года еще не так плох. В 2014 или 2012 он нравится мне еще меньше. Мне и этот-то не очень нравится, да, зафиксируем. А уж те, это вообще... А ты можешь привести какой-то пример из 2012-2014 года? Да, Что тебе не нравится? Я могу привести пример первого такого воспитания. Я вообще был очень, начиная со школы, с университета, я был таким звездным мальчиком. У Оскара Уайлда есть сказка «Star Child», «Звездный мальчик». И я был звездным мальчиком. Я был там в совете школы, я был самым молодым того, самым молодым сего. В университете очень хорошо учился. Был популярен у сверстников после первых нескольких лет школы, которые были тяжелые. Потом был популярен у сверстников. В общем, все было здорово в моей жизни. Потом были какие-то события уже не такие классные. Тем не менее, в 2014 году я поехал в Боснию и снял там на свои средства вместе с помощью друзей, которые просто волонтерски участвовали в этом проекте, независимый документальный фильм про Боснию, про страну, в которой 20 лет назад была кровопролитная война и про которую все забыли. Мне очень хотелось снять этот сюжет. Суть в том, что я разослал этот фильм, когда я его закончил, на 10 кинофестивалей. Но я кое-чего не учел. Когда я рассылал этот фильм на фестивале, я не учел, что некоторые из них накладывались. И пока я ждал ответа, я мучительно пытался выбрать, как мне быть, если меня с этим фильмом, ты заспойлерил концовку истории, мне кажется, пригласят одновременно и в Барселону на фестиваль документального кино, и в Рим, потому что там даты пересекаются, и мне будет тяжело успеть и туда, и туда. Ты серьезно думал об этом? Я всерьез об этом думал, потому что мне казалось, что фильм очень неплохой. И я разослал 10 фестивалей, я осчастливил своим фильмом. И потом пришел первый ответ. И, к сожалению, по-моему, это был Туринский фестиваль. Они отказались. И я подумал, господи, как же они будут кусать локти, когда я выступлю на 9 оставшихся фестивалях. Потом пришел следующий ответ, и неожиданно он снова был отрицательным. Я подумал, что это даже неплохо, потому что я на 8 фестивалей точно смогу съездить. Ты догадываешься, что происходило дальше. Написал 7-й фестиваль, и он тоже отказался. Они еще не объясняют причин, когда отказывают, просто «спасибо, ознакомились», нет. 6-й фестиваль, 5-й, 4-й, 3-й, 2-й, и вот остался последний. По-моему, это как раз был фестиваль документального кино в Барселоне, то ли в Берлине, я не запомнил точно. Остался последний, и я уже был, естественно, подавлен. И вот, наконец-то, приходит это письмо, и там тоже отказ. И я получил, это был, получается, 15-й или 16-й год, потому что снимал я фильм в 14-м, в 16-м я его разослал на фестивале, и я получил 10 прекрасных пощечин подряд, и, мне кажется, стал чуть лучшим человеком, чем я был. На что ты жил все это время? У меня была разная работа. Во-первых, моя жена всегда продолжала работать, и у нас довольно давно уже был общий бюджет, мне кажется, с незапамятных времен. Мы вместе с 2008 года. И она востребованный специалист, она работает с детьми с аутизмом, она обучает людей, которые работают с детьми с аутизмом. И была ее зарплата, но помимо этого я находил себе разные проекты. Например, я работал
в разных пивных пабликах. Это еще одна страница моей бывшей биографии. Арман пивной сомелье, да? Да, когда я был пивным сомелье, и я работал, например, писал SMM для разных пабликов, посвященных пиву и пивоварению. Мне было любопытно этим заниматься. Ну, это была редакторская СММная работа. Да. Вот. И еще какие-то бывали такого рода. Мог какие-то статьи писать, тоже копирайтерские, и этим как-то зарабатывал. Гаргантюа и Пантагрюэль — это книга, где очень много скабрезного. Вот это вот классика про лучшая подтирка — это мягкий гусенок. В целом сам факт родов, что он через ухо у матери вылез. И первая фраза, которую Пантагрюэль произнес, когда родился, была «Где можно выпить?» Или, лакать. Да, где бы сейчас хорошенько полакать. Когда я читал, у меня возникал вопрос, как это читалось в то время? И во французском обществе, и там, французского читателя, какую эмоцию это вызывает сейчас. Я помню, когда читал это на журфаке 20 лет назад, неоднозначные ощущения у меня были. При всем уровне свобод, которые, как мне казалось, я себе и другим допускаю. Смотри, давай разделять. Что касается именно скабрезностей, да? Для читателей той эпохи это как раз было более привычным. Потому что Михаил Михайлович Бахтин в своей книге о Рабле и народной культуре Средневековья и Возрождения очень подробно описывает, насколько вот эти скатологические элементы были частью народной культуры. И почему, когда, например, Веселовский сравнивает Рабле с деревенским мальчуганом, это критик и переводчик еще Российской империи, сравнивает Рабле с мальчуганом, который бежит по лужам, деревенский мальчуган, и забрызгивает грязью прохожих и своих соседей, почему это сравнение глубоко ошибочно с точки зрения того, что, отталкиваясь от традиции народной культуры, мальчик этот забрызгивать своих соседей должен не грязью, а именно калом. И у Рабле он бы забрызгивал их не грязью, а калом, потому что кал является одним из символов, который отправляет нас в рождающий и поглощающий низ, в телесную могилу, в телесную преисподнюю. И вот эта инверсия постоянная верха и низа, которая происходит в его романе, да, «Рождение через ухо» и другие образы, об этом очень подробно и довольно убедительно пишет Бахтин, почему это было важно и почему читателю того времени это как раз было лучше понятно, чем это понятно нам. Потому это была что норма. это не была норма для престижной литературы. Это была норма для народной культуры. Народная культура не выходила в область большой литературы. А Рабле взял и смешал большую литературу и народную культуру. Так, по крайней мере, это интерпретирует Бахтин, и мне довольно любопытна и интересна его интерпретация. Это первая история. Вторая. Давай зафиксируем, что вот это неприятие Рабле из-за его, избыточного увлечения материально-телесным низом, оно существовало всегда. Если мы, например, откроем и почитаем, что о нем говорили современники, многие из них его ругали. Ламартин через несколько столетий после смерти Рабле назовет его ядовитым вонючим грибом, который вырос на задворках средневекового монастыря. Его современник Кальвин, живший в Женеве, от которой мы тоже находимся относительно недалеко. Да. На современном транспорте. Да. Кальвин называл Рабле опасным шутом и псом. Вольтер несколько столетий спустя скажет, что Рабле был пьяным философом, величайшим из шутов, и добавит: нельзя не пожалеть, что человек такого ума распорядился им таким жалким образом. Я каждый раз, когда возвращаюсь к этой цитате Вольтера, я вспоминаю Грибоедова и диалог Чацкого с Молчалиным, когда Молчалин Чацкому говорит: нельзя не пожалеть, что с эдаким умом, на что Чацкий его обрывает и отвечает ему: нельзя ли пожалеть о ком-нибудь другом? Мне кажется, что именно это Рабле ответил бы Вольтеру: не надо обо мне жалеть, о себе пожалеете, месье Вольтер. Потому что для Рабле вот это обращение к образам материально-телесного низа было важно в том числе потому, что Рабле постоянно работает в технике гротеска. Что такое гротеск? В самом упрощенном понимании гротеск — это смешение непривычных форм друг с другом. То есть очень условно, человек — это человек, лошадь — это лошадь, а кентавр — это гротеск. Гротеск — это нарушение
привычного порядка и строя мира. И это то, чем постоянно занимается в своем романе Рабле. Он смешивает самое высокое с самым низким. И описание Телемского аббатства, или описание письма Гаргантюа к сыну, где он говорит о таких высоких материях, о материях духа. Он говорит: учи языки и науки, всегда совершенствуйся. Соседствует с какой-нибудь отвратительной проделкой панурга, с прицепливанием колючек, с образами какими-нибудь очень телесными и откровенными. Потому что Рабле как будто все время нас испытывает. Он показывает, что да, есть высокое, но мы не должны уходить в это высокое и забывать о площади с ее ярмаркой, о беде, о болезни, о несчастье, о грязи. Потому что эта грязь, она вокруг нас, она часть нашей жизни. И поэтому он постоянно комбинирует самое высокое, латинские цитаты, с самым низким, подтирка из пушистого гусенка. Он смешивает это и таким образом заставляет нас познавать мир во всей его полноте. В России самым почитаемым писателем считается Пушкин. В мире он не так известен. У тебя есть объяснение, почему? Почему Достоевский и Толстой известнее гораздо больше? Я полагаю, прежде всего, потому что Пушкин действительно очень важен и значим для русской литературы, для русского литературного языка. И в переводах он теряет гораздо больше. Например, литература Достоевского – это прежде всего литература идей. Вот почему весьма любопытно. Я встретил как-то пару аргентинцев, с которыми мы начали общаться, это было несколько лет назад, и они сказали: «О, мы учим русский язык». «А зачем вы учите русский язык?» – спросил я их. Разговаривали мы по-испански. Они сказали, чтобы читать Достоевского. И это частая мотивация странных людей, которые учат русский язык. И меня это несколько забавляет, потому что Достоевский очень мало теряет в переводах. Достоевский – это прежде всего литература идеи, литература вот этого надрыва, обнаженного характера. Там довольно мало, собственно, словесной формы. Такой, например, как у Андрея Платонова или у Саши Соколова. Мне кажется, что русский язык стоит учить для того, чтобы читать Сашу Соколова, Платонова. Это очень тяжело. Даже Шолохова. А вот Достоевского вполне можно читать в переводах. И я полагаю, это первая причина такой непопулярности Пушкина в мире в сравнении с Достоевским и Толстым. Что касается второй причины, он поэт. Поэты всегда менее популярны в переводах, чем прозаики. Вместе с тем, я не знаю, есть ли у тебя еще вопросы про Пушкина? Считается, что Пушкин придумал русский язык, тот, на котором мы говорим. Знаешь ли ты, как технически это происходило? Это не совсем точно, что он придумал русский язык. Мне кажется, русский язык созревал к моменту, когда появляется вот эта плеяда талантливейших поэтов и писателей первой и третьей XIX века. Пушкин стал тем человеком, который это суммировал, собрал и оформил русский литературный язык. Сменеджерил. Продюсер русского литературного языка Александр Сергеевич Пушкин. Вместе с тем, что Джеймс Джойс, он не любил Пушкина, естественно, знал о нем, но не любил. И он о Пушкине говорил: Пушкин жил как мальчишка, писал как мальчишка и умер как мальчишка. А мой... Не увидел оскорбления здесь. Мой Джойса друг Сергей Сергеевич Харужий, переводчик Улисса, человек, который сделал очень многое для популяризации работ Джойса на русском языке, комментируя это высказывание Джойса, сказал: Джойс понял Пушкина как мальчишка. Вместе с тем, мне кажется, что Джойс с этой своей гениальной прозорливостью что-то очень важное про Пушкина понял. Потому что чем лично меня он восхищает, так это той мальчишеской легкостью, с которой он берется за любые жанры, и в рамках этих жанров он демонстрирует свое мастерство так, как будто все это ему дается очень легко. Хотите, прозу вам буду писать? Хотите, стишки? Хотите, буду писать поэму в прозе? А хотите, драму напишу? Я все умею, я все могу. И мне все дается как будто одинаково легко. Меня в Пушкине восхищает даже в самых, казалось бы, простых его произведениях вот
это сложность, которая открывается тебе при внимательном чтении. Например, давно ли ты перечитывал сказку о царе Салтане? Очень давно. Ее, как правило, не перечитывают во взрослом возрасте. Ну, только если детям. Только если детям. А ведь это очень взрослый текст. Значит, что там происходит? Там, это как раз там родила царица в ночь, не то сына, не то дочь. Это подменили записку, которую отправили царю. Мол, его жена родила какую-то лягушку и неведомую зверушку. И царь отправляет тем, кто подделал записку, приказ ничего не трогать до моего возвращения. Они его приказ тоже подделывают и говорят и царицу, и приплод бросить в бездну вод. В целом уже очень крипово для детского произведения. Да. Их выбрасывают в бочку, но малыш Гвидон выбивает дно этой бочки, выбил дно и вышел вон. И они высаживаются на острове и живут там с мамой. А царь Салтан, долго царь был безутешен, но как быть, и он был грешен. Год прошел, как сон пустой, царь женился на другой. В общем, вот так развивается сюжет. И дальше Гвидон живет на этом острове. И что происходит? Он разлучен с отцом. Отец не знает, что у него есть сын. Это же абсолютно хрестоматийный сюжет, сюжет Одиссея Гомера. Сюжет того, как отец отделен от сына. И сын стремится к отцу. И если мы посмотрим на Одиссею Гомера, то мы увидим, что Одиссея, то есть странствие Одиссея, который пытается вернуться на Итаку, на свой родной остров, Одиссея начинается не со странствия главного героя. Одиссея начинается со странствия сына, потому что его сын Телемак отправляется в Пилос и Спарту, чтобы разузнать, где там его отец. Он стремится к отцу. Вот этот мотив поиска отца, он очень любопытен. И вот что мы видим у Пушкина. Гвидон живет вдали от отца. И в какой-то момент мимо острова проплывают купцы. И они говорят, он их спрашивает, куда плывете? Они говорят, да вот в царство Салтана плывем. Ну, хорошо. И Гвидону очень хочется повидать отца. И дальше, если ты помнишь, он 3 раза превращается в 3 разных насекомых и садится на корабль. И вместе с этими купцами он плывет в царство своего отца, где он, оставаясь в образе насекомого, просто видит своего отца, а потом уплывает обратно. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна в царство славного Салтана. И желанная страна вот уж издали видна. Мы это читаем, когда Гвидон первый раз, оборачиваясь, по-моему, комаром, садится на этот корабль. Дальше все повторяется. Купцы опять приплывают. Куда плывете? Да вот плывем к Салтану. Он оборачивается мухой. Опять садится к ним на корабль. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна в царство славного Салтана, и желанная страна вот уж издали видна. Они приплывают, опять он посмотрел на отца, ужалил там эту сватью бабу-бабариху, повариху, в общем, уплывает обратно, улетает. В 3-й раз приплывают купцы, и опять куда плывете? К Салтану. Он оборачивается шмелем, садится на корабль, и Пушкин не устает, он в 3-й раз повторяет. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна в царство славного Салтана, и желанная страна вот уж издали видна, сколько можно. Приплывает в 3-й раз, все, улетел. А что происходит дальше? У Гвидона меняется статус. Он становится мужем, потому что он, собственно, они заключают брак с царевной Лебедь, которая оказывается царевной. И когда купцы приплывают в 4-й раз, Гвидон уже не может поплыть с ними. У него теперь своя собственная жена, у него семья. И он посылает привет царю Салтану, зовет его в гости. И Пушкин в 4-й раз повторяет те же самые стихи. Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна в царство славного Салтана, и знакомая страна вот уж издали видна. Заметил ли ты разницу? Нет. Первые 3 раза, когда он плывет к отцу, Пушкин пишет: «Ветер весело шумит, судно весело бежит мимо острова Буяна в царство славного Салтана, и желанная страна вот уж издали видна». А в 4-й раз не будет желанной страны. И 3 раза подряд он повторяет: «И желанная страна вот уж издали видна». А в 4-й раз он пишет: Без этого. «И знакомая страна вот уж издали видна». То есть что он делает здесь, в 1-й трети XIX века? Мы видим здесь проявление того, что в 20 веке назовут принципом дядюшки Чарли.
по одному из эпизодов из романа Джеймса Джойса «Портрет художника в юности». Когда характер персонажа, отношение персонажа заражает авторский текст. Когда авторский текст изменяется в зависимости от того, в каком настроении находится описываемый персонаж. Пушкин это делает в первой трети XIX века, потому что пока Гвидон находится на корабле 3 раза, это желанная страна. Когда корабль плывет без Гвидона, она становится знакомой страной, она больше не желанная. Он повторяет эти 8 строчек слово в слово 4 раза, меняет одно слово и создает просто колоссальный, не прорыв в литературе, конечно, но колоссальное удовольствие от работы с этим текстом и понимание того, насколько на самом деле он сознательный и глубокий автор при вот этой мальчишеской легкости, при вот этом издевательски легком выборе слов. Роман запрещали и цензурировали. Как именно? Роман регулярно осуждался Сорбонной. Сорбонна — это столица церковной власти тех времен. Верно. Очень упрощенно, Сорбонна, до того, как во Франции утверждается Верховный инквизитор, инквизитор королевства, указом Франциска I, на которого было очень много надежд, когда это был молодой французский король, и всем казалось, что вот сейчас у нас на троне будет такой король Возрождения, молодой, красивый, умный. Он приглашает к себе Леонардо да Винчи, и даже не хочет, чтобы Леонардо что-нибудь для него делал. Просто, Леонардо, будь здесь, я приглашаю тебя во Францию. В общем, было очень много надежд, связанных с Франциском I. Впоследствии Франциск I будет проводить реакционную политику и будет участвовать в преследовании инакомыслия довольно активно. Так вот, до того, как утверждается Франциском инквизитор королевства, Сорбонна играет эту роль. После, конечно, тоже. Сорбонна надзирает за тем, все ли в королевстве благопристойно. После какого-то момента, после знаменитого дела плакатов, когда начинается реакция, когда к протестантизму отношение становится откровенно враждебным, и когда во всех свободных, слишком вольготных каких-то идеях видят ересь и угрозу, когда снова во Франции начинают полыхать костры, Рабле решает, что при переиздании лучше чуть-чуть отредактировать свои тексты. И, например, он заменяет некоторые упоминания Сорбонны или монахов на упоминания каких-то абстрактных схоластов. Ага. Ну, монахов бухающих, как правило, или да. что-то еще. Угу. И, среди прочего, например, есть прекрасная история о том, как армянский царь Тигран, которого упоминает Рабле в своем романе, появился в нем благодаря Сорбонне. Потому что на месте, вот в одной из ранних редакций, на месте армянского царя Тиграна, в очередном из гиперперечней Рабле, где он перечисляет огромное количество разных правителей прошлого, на этом месте был по-моему, один из каролингов, один из французских королей прошлого. Рабле решил, что безопасно будет убрать все упоминания французской королевской власти, на всякий случай, и одного из королей в перечне он заменил армянским царем Тиграном. Таким образом, он попал в текст Гаргантюа и Пантагрюэля. Вообще, в этом отношении интересно то, как Рабле выстраивал свои взаимоотношения с цензурой. Один из его героев говорит реплику, которая абсолютно применима к Франсуа Рабле. «Я готов отстаивать свои принципы вплоть до костра, но не включительно, а исключительно». Так, я читал эту фразу, вот, ты делился ее когда-то. Помоги мне понять. Значит, я готов отстаивать до включительно. Вплоть до костра, но не включительно, а исключительно. Ну, то есть так, чтобы без костра да, все-таки. Да. Но это про компромисс. Это про осторожность. Ага. Мне кажется, что он старался не идти на компромиссы с собой и со своим авторским подходом, но он готов был идти на некоторые жертвы ради того, чтобы сохранить собственную жизнь. И именно поэтому неистовый Этьен Доле, его друг, в 1546 году на площади Мобер в Париже будет сожжен. А Франсуа Рабле в 1546 году выпустит свою 3-ю книгу, а после этого напишет еще 4-ю. Потому что Рабле умел в тот момент, когда обстановка накалялась и тот же герой в другом месте говорит: «Меня не надо подогревать, я и так горяч». И это тоже то, что Рабле говорит на самом деле о самом себе. «Не надо меня подогревать на костре, я и без этого горяч». И он продолжает говорить о гуманизме, о ценностях
знания и наук. Вместе с тем, он пытается не подвергать себя опасности. Когда эта опасность становится чрезмерной, он неизбежно находит возможность уехать из Франции. Он уезжает, он пересиживает какое-то время, когда обстановка становится более благоприятной, и он возвращается. У него были покровители среди людей, облеченных властью. До тех пор, пока они могли его оберегать, он находился под их сенью. Когда он чувствовал, что вот сейчас, может быть, меня не уберегут, он уезжал. Например, в Италию. Он часто ездил в Рим, и это всегда были очень плодотворные поездки. То есть он сохранял себя для нас, для истории, для того, чтобы продолжать работать и писать свои книги. И несмотря на то, что в этих книгах я вижу очень мало компромиссного, он довольно радикальный писатель. Он позволял себе больше, чем подавляющее большинство его коллег. Вместе с тем, вот это его природное нежелание оказаться на костре, оно всегда было вместе, оно всегда было с ним. И я не знаю, это, конечно, такое, наверное, противоречивое отношение, потому что в нашей культуре есть идея восхищения Галилеем, идея восхищения Джордано Бруно, прости. То есть те, которые дошли до костра. Тех, которые дошли до костра. В том, чтобы дойти до костра, безусловно, есть некая добродетель. В том, чтобы идти ради своих принципов на смерть. Однако я убежден, что есть известная добродетель и в том, чтобы ради своих принципов жить. Вот Рабле выбирал жить ради своих принципов. Он не предавал свои принципы, но сохранял свою жизнь. Мы говорили про материально-телесный низ, и, проходя мимо модного кластера Леонского, поняли, что вот раблезианские мотивы, они присутствуют здесь. Абсолютно. Выставка, посвященная микробиоте, если я правильно понимаю. Что такое микробиота? Микробиота — это, как я понимаю, то, что у нас, да, в кишечнике бактерии, разные их сочетания гротескные. Ну, просто фестиваль эпохи Возрождения. Смотри, какая классная карикатура. Раблезианский фестиваль, да. Мы во Франции. Туда герои Рабле не добрались. Есть же во второй книге, в «Пантагрюэле», прекрасный эпизод, когда Пантагрюэль случайно проглатывает рассказчика, и рассказчик какое-то время живет у него во рту. Во рту, не в кишечнике. И он забирал у него еду, да. И потом говорил, что я брал пошлину с самых вкусных вещей, которые... Брал пошлину с самых вкусных кусочков. А чем заканчивается этот диалог? Помнишь, опять-таки, к материально-телесному низу? Чем же ты питался? Брал пошлину с самых вкусных кусочков. А куда же ты испражнялся? Спрашивает его Пантагрюэль. Ну как, куда? Вам в рот, государь, отвечает ему рассказчик. Леон, Франция, Рабле. Когда он пишет пролог к третьей книге, а между первой, второй и третьей книгой проходит чуть больше 10 лет, он пишет, что же, после того, как в гибельном своем плавании я потерпел кораблекрушение, осталась у меня одна Диогенова бочка. И вот эта Диогенова бочка вина и мудрости, которая у него остается, это все, что осталось после кораблекрушения. О каком кораблекрушении он говорит? А о том, что все надежды гуманистов, их вера в светлое будущее человечества, в победу наук и искусств над мракобесием и варварством полностью была разрушена. Ничего не получилось. И в 1530-е годы в Англии казнят писателя и гуманиста Томаса Мора. Ему отрубают голову. Друг Рабле, Клеман Моро, вынужден бежать из Франции и скрываться, потому что его здесь преследуют за еретические мысли и высказывания. Другой друг Рабле, они впоследствии с ним поругались, но все-таки они дружили и были близки в 30-е годы здесь, в Лионе. Этьен Доле, переводчик, мыслитель, его сжигают на костре во Франции, тоже обвиняя в ереси. И оказалось, что все вот эти наши надежды на то, что сейчас у нас будут просвещенные монархи, у нас будет просвещенное общество, и мы победим реакцию, победим варварство и мракобесие, полностью разрушились за те несколько десятилетий XVI века, которые Рабле прожил. И он прошел жизнь от самых светлых надежд на победу над тьмой до того, как он своими глазами видит, как эта тьма забирает власть обратно в свои руки, рубит головы. А он любил Томаса Мора, которому отрубили голову. Он читал его книгу, он ссылается на его книгу, которым рубят головы, которых сжигают на костре, и снова начинаются репрессии, ограничения, запреты на книгопечатание и так далее, и так далее. И вот в таких предлагаемых обстоятельствах, что меня больше всего поражает в Рабле, было очень легко возненавидеть человека и человечество. Было очень легко стать скептиком.
может быть великим скептиком, как несколько десятилетий спустя Мишель Монтень, французский философ, станет великим скептиком. Но Рабле до конца, даже увидев своими глазами вот это крушение надежд на светлое завтра, на прекрасную Францию будущего, на прекрасную Европу будущего, даже увидев все это, он сохранил любовь к человеку и сохранил веру в пантагрюэлизм. А пантагрюэлизм — это веселость человеческого духа перед лицом самых страшных, немыслимых испытаний. Вот что для меня самое главное во Франсуа Рабле. Ты как-то сказал, сильнее всего в жизни меня впечатлил роман «Бесы». Почему? Я полагаю, здесь сошлось несколько факторов. Один из них — это, конечно, тот возраст, в котором я впервые прочитал этот роман. Сейчас много на чем ставят 18+. Я не знаю, ставят ли на «Бесах» 18+. Возможно, это книга, на которой стоило бы какую-то маркировку поставить, если не ограничительную, то, по крайней мере, рекомендательную. Поживите сначала какое-то время в свое удовольствие, потом читайте эту книгу. Потому что я прочитал великое пятикнижие Достоевского «Преступление и наказание», «Идиот», «Братья Карамазовы», «Бесы», «Подросток» в возрасте 17 лет. И я ходил травмированный после этого несколько лет, тяжело изживал из себя Достоевского, потому что это очень непростой автор. Он ставит самые сложные вопросы. Как говорит о нем Генри Миллер, Достоевский ближе всех подошел к бездне. Герой Достоевского, главный герой Достоевского, по мнению Генри Миллера, это Ставрогин. Это как раз герой романа «Бесы». Ставрогин стоит на постаменте и швыряет в лицо обществу свои выдернутые кишки. И понятно, что у Генри Миллера вообще довольно экспрессивная манера выражаться, но мне кажется, довольно точное, почти документальное описание того, что происходит в «Бесах». Это книга, которая полна какого-то совершенно нечеловеческого надрыва, которая ставит чудовищно сложные вопросы о человеческом предназначении, о человеческой смертности, о цене этой смерти. Является ли наша смерть значимой, или она может быть продана за тарелку риса с курицей? Является ли бессмертие возможным? Является ли перерождение человека в сверхчеловека нужным и к каким ужасным последствиям это может привести? Словом, над всеми этими вопросами хорошо теоретизировать, когда у тебя более окрепшая психика, чем в 17. То есть это по-прежнему одна из главных книг, которую я когда-либо читал. Она по-прежнему потрясает, но я думаю, что ключом тогда стал именно тот возраст, в котором я был очень чувствителен для этих вопросов. Как ты относишься к тому, что Достоевского проходят в школах? Не знаю, у меня нет мнения по этому вопросу, потому что я не разбираюсь в подростковой психологии. Я не знаю, насколько это хорошо или плохо, насколько других детей это может травмировать или им это может быть интересно. Да, я скорее не про травму, а про то, что непонятно. Кайф теряется. Как будто ты еще не настолько сконцентрирован в этом возрасте, чтобы все это и опытен, чтобы в это вникнуть и получить от этого, если не удовольствие, то знание. Верно. А с другой стороны, кто мы такие, чтобы определять, в каком возрасте кто сможет понять какую книгу? Я, например, в 16, в 17 прочитал почти полное собрание сочинений Франца Кафки. Я не понял ровным счетом ничего. Мне все это пришлось перечитывать впоследствии, потому что я читал, мне очень нравилось, ничего не понял. Я прочитал в 17, может быть, «100 лет одиночества» Маркеса. Совершенно не оценил, не понял, не знаю, зачем читал. Эти книги не отозвались во мне. А вот «Господа Головлёвы» Салтыкова-Щедрина — книга страшная, чудовищная, которая ставит очень похожие на «Бесы» Достоевского вопросы. Она мне в этом возрасте очень, как говорится, зашла, и я под большим впечатлением находился от этого текста. То есть мне кажется, что это настолько индивидуальный вопрос, что, наверное, детей в школах лучше учить тому, как читать. А что и когда читать, может быть, они смогут выбрать самостоятельно. Не знаю, трудно сказать. А у тебя есть инструкция, как читать? Это зависит от того, какую цель мы перед собой ставим. А какие могут быть цели у чтения? Например, можно просто получать удовольствие от чтения. Интересно провести время. Интересно провести время, да. Тогда можно читать так. Берешь книгу,
открываешь ее и читаешь. Это если ты хочешь интересно провести Не время. все книги так можно прочитать, но окей. Да, возможно, это книги, с которыми ты не просто интересно проводишь время, а у вас какой-то другой опыт общения. Но нет, если отвечать серьезно, то смотри, если ты хочешь интересно провести время с книгой, то очень важно не заставлять себя читать то, что тебе не нравится или тебе непонятно. До определенного возраста я не умел не дочитывать книги. У меня был такой принцип, что если я начал книгу, я ее дочитываю. Это было тяжело и мучительно. Я много времени потерял, хотя бы потому, что я того же самого Кафку, которого я упоминал, я начинал читать, я не понимал, я не оставлял его. Я мог бы гораздо лучше провести время в 17 или 16 и 18 лет с Ремарком, чем с Кафкой. Мне кажется, гораздо более подходящий для того возраста автор. А Кафку потом читать, когда мне это интересно будет, как мне это стало там после 25, и «Замок» стал одной из моих самых любимых книг. Соответственно, это первая история. Никогда не надо себя заставлять, если вы хотите просто получить удовольствие. Но есть и другие форматы чтения, другие форматы взаимодействия с текстом. Это может быть работа над собой. Чтение книги, как сказал бы философ Мераб Мамардашвили, чтение в самом себе. Когда мы читаем какую-то историю, потому что нам интересно понять что-то про себя. И такое чтение, конечно, уже нуждается в совершенно другом подходе, потому что это не совсем чтение, это чтение, черточка, работа. Мы в том месте, где Рабле работал врачом. Верно. Кем именно он был? Что он лечил? Он был врачом общей практики, как мы бы сегодня сказали. И он не был главврачом, то есть он не был руководителем, он был именно практикующим специалистом. В его обязанности входило осматривать больных. Обход был, по всей видимости, около 5 утра, очень рано. У него не было комнаты здесь, в Гранд-Отель-Дьо. Он жил недалеко, на улице Дюбуа, где-то минут 10 ему нужно было, чтобы дойти до работы. Он осматривал больных, назначал какое-то лечение. Если он видел, что, например, хирург должен провести какую-то операцию, он мог дать такое назначение и сказать, что вот вам хирург сделает, там, разрежет какой-нибудь нарыв или что-то еще. Гранд-Отель-Дьо стал одним из первых госпиталей в Европе, где начали лечить сифилис. Потому что когда Франция Карла VIII возвращается из Неаполя, она возвращается не только с неаполитанской короной, но и с неаполитанской болезнью. Почему сифилис долгое время в Европе называют неаполитанской болезнью, когда он здесь распространяется? Потому что солдаты армии Карла VIII, подхватившие его в Неаполе, разносят его далее по Европе. И здесь, в госпитале Гранд-Отель-Дьо, Симфориен Шампье, леонский гуманист, врач, одно время начальник Рабле, лечит сифилис в том числе и пишет одну из первых научных работ о сифилисе. Но, насколько нам известно, сам Франсуа Рабле именно сифилисом не занимался. Тебе не близок биографический подход изучения литературы? Давай коротко. Я правильно понимаю, что биографический — это когда ты изучаешь любое произведение, и для тебя важнейшая часть контекста — это жизнь автора? Да, французский критик Шарль Агюстен де Сент-Бёв так это объяснял. Для того, чтобы судить о текстах Стендаля, мне надо знать, брал ли Стендаль деньги в долг, кого он любил, с кем он дружил, с кем он враждовал. Это помогает мне судить о текстах Стендаля. На что Марсель Пруст, чей подход мне гораздо ближе, в своем эссе против Сент-Бёва задается довольно справедливым вопросом: а почему, собственно, вам это помогает судить о текстах Стендаля? Может быть, наоборот, мешает? Какие вещи, на которые натыкался ты в биографиях писателей, заставили тебя относиться так же к этому, как Марсель Пруст? Это не связано с тем, что находится в биографиях писателей. Я просто думал, вдруг ты понимал, что кто-то антисемит, поддерживает фашистские взгляды, но при этом пишет большие произведения. Так нет, это же разные вещи. Потому что одно дело — это изучение биографии писателя. Это дело полезное и интересное. Однако мы должны очень четко отделять автора от текста. И мы отдельно изучаем биографию автора, если он нам интересен как личность. Мы составляем часто очень противоречивую картину. Ну вот, например, Чарльз Диккенс, прекрасный писатель, гуманист, человек, который воспитал такое количество поколений своими рассказами об истине, добре и красоте.
А вместе с тем ты вчитываешься в роман «Оливер Твист» и обнаруживаешь там страшного антисемитского персонажа Фейджина, в роли которого изображен такой карикатурный, алчный, омерзительный еврей, и которого Диккенс многократно называет евреем. Вот это моя главная претензия к Диккенсу, что такой образ появляется в его романе. Когда говорят о расизме Диккенса, например, то цитируют его высказывания в отношении, скажем, восстания сипаев. Восстание, которое произошло в Индии, когда Диккенс говорил, начитавшись английских газет, которые описывали, как там насилуют и убивают английских детей и женщин. Он говорил, что я бы стер эту проклятую нацию с лица земли, если бы я руководил английскими войсками. Это личность Диккенса. Она меня не волнует. Она не связана с его текстами. Потому что Дэвид Копперфильд или «Большие надежды» остаются теми прекрасными, светлыми текстами, которые у нас есть. И расистские, ксенофобские высказывания Диккенса никак с этим не связаны. А вот то, что в романе «Оливер Твист» появляется этот некрасивый антисемитский образ, который заставил, между прочим, одну из нацистских газет у себя в 20 веке опубликовать целиком роман «Оливер Твист», подсветив, естественно, все вот эти антисемитские моменты, вот к этому у меня есть претензия. То есть то, что происходит в биографии, пусть остается в биографии. Это интересно для историков литературы, это интересно для, в общем-то, просто изучения личности. Однако мы должны отделять это от текстов. А это распространяется на другие виды искусства? На этой или на прошлой неделе, в месяц, когда мы с тобой говорим, вышел очередной документальный фильм про Лени Рифеншталь. Это как бы академический пример того, как человек в свое время делал прорывное искусство, кино, но он это делал, поддерживая нацистов. Или там, пользуясь поддержкой нацистов. И для кого-то это делает невозможным просмотр того, что она тогда сняла вместе в эпоху Гитлера. Для меня здесь очень простое разграничение. Если Рифеншталь поддерживает нацистов, нравится ли мне за это Рифеншталь? Нет. Мы смотрим ее фильм. Если этот фильм поддерживает нацистов, тогда есть вопросы. Если этот фильм не поддерживает нацистов и никак с пропагандой их идей не связан, то дистанция, как мне кажется, уже достаточная для того, чтобы отделить автора от произведения. Это очень тяжело сделать, когда эти люди живут здесь и сейчас. Когда вот есть какой-нибудь людоед, и есть его тексты, и ты такой, ну, он-то, конечно, людоед, но текст — это текст. Нет, у меня это не получается. Нужно, чтобы прошло какое-то время, чтобы у меня получилось это разделить. Но существует определенный предел, за которым у меня это довольно легко получается. И если мы посмотрим на биографии великих творцов прошлого, то лучшее будет у Гомера. Он будет, пожалуй, единственным, которого мы ни в чем не сможем обвинить, потому что мы ничего о нем не знаем. Ты в других интервью говорил, что потому что мы не до конца уверены, что он существовал. И в том числе, да, мы не уверены, что он вообще существовал. Возможно, это было коллективное творчество, хотя я здесь скорее сторонник того, что у «Илиады» и «Одиссеи» был один автор, а не коллектив авторов. Тем не менее, опиравшийся на широкую, существовавшую до него традицию. Но не суть. Да, потому что мы находим в биографии, например, поэта Эзры Паунда настолько чудовищные вещи, что они никак не вяжутся с его положительной, прекрасной ролью в, например, издании «Улисса», с его кантос совершенно волшебными. Он нацист. Он переехал в Италию во время Муссолини, поддерживал Муссолини и вел антисемитские, профашистские радиопередачи. Да. После этого он оказался в лагере для военнопленных, и в лагере для военнопленных он писал «Under white clouds, cielo di Pisa, out of all of this beauty, something must come». Вообще его биография – это, мне кажется, канонический пример для того, чтобы отделять автора от произведения, потому что его кантос полны игры ума, красоты, человечности часто, иногда жестокости. Они очень сложное произведение, очень красивое. Вместе с тем, как личность, он тоже безумно противоречив. Потому что кантос Эзра Паунд 20-х годов и Эзра Паунд 40-х годов – это разные люди. А Эзра Паунд после того, как он оказался в лагере для военнопленных, после того, как он оказался в психиатрической клинике, и потом оттуда вышел, и очень многие американские авторы просили за него, чтобы его отпустили,
Это все разные люди. А тексты, они существуют отдельно от этих людей. И очень здорово, когда писатель уходит, оставляет нам свои тексты. Франсуа Рабле в том числе занимается анатомированием трупов. По крайней мере, нам известно стихотворение, написанное его другом Этьеном Дале и изданное здесь, в Лионе, в 1538 году. Это совершенно потрясающее стихотворение, потому что оно описывает то, как величайший врач наших времен анатомирует тело от лица покойника. Написано это стихотворение. Прикольно. И покойник благодарит свою судьбу за то, что он вот при жизни был таким разбойником, которого повесили, а в те времена, как правило, анатомировали трупы приговоренных преступников, которые были казнены. Но после смерти ему удалось оказаться на вот этом анатомическом столе под скальпелем самого Франсуа Рабле. И это стихотворение написано по-латински, есть перевод этого стихотворения на французский. Я взял на себя смелость выполнить русский перевод этого стихотворения. И я перевел его в стилистике той эпохи, потому что нужно понимать, что 16 век и 17 впоследствии, они довольно вольно относились к переводам. Далеко не все переводчики считали, что перевод должен быть строгим и научным. Это скорее идея 20 века. Я сохранил общий смысл и стилистику, так сказать, вот это настроение стихотворения, но не следовал слово в слово за оригинальным текстом, и могу тебе его прочитать. Давай. «Моя судьба не улыбалась мне, и воды Стикса мне приготовляла, когда в темнице стража приковала разбойника проклятого к стене. Моя судьба не улыбалась мне, когда темницы дверца отворилась, я солнце снова увидал, и вот в груди надежда голубем забилась, но повели меня на эшафот. Моя судьба не улыбалась мне, когда мне шею обвела веревка, когда палач играючи и ловко меня вознес не к Богу, но к толпе. Но счастье улыбнулась мне тогда, когда я ожидать того не думал. Оставь надежду, что за ерунда, кто эту глупость и когда придумал, ведь не успел забрать меня Аид, и черти впиться в душу не успели, как я гляжу, и труп мой не висит на площади. Омыли и раздели мне тело в окружении светил науки нашей. При ее собрании я после смерти людям послужил, а не висеть остался в назиданье. Кормить ворон на площади — тоска, бесславное, бессмысленное дело, а тут вокруг меня опять толпа, но благодарная за душу и за тело. Великий врач сжимает инструмент, и тело ткань искусно им разъято. Завидуй мне, разбойник-пациент, кого разрежет бездарь и растяпа. Мне повезло бесчестие сменить на память, на стихи Доле Этьена. И весь я не умру, ведь будет жить, и сотни лет спустя моя поэма «Мне повезло». Сам Франсуа Рабле во имя света истины и знания меня анатомирует. И мне удача улыбнулась на прощание. Это очень круто, но пара уточнений. Да. Ты это перевел, а когда ты это выучил? Дело в том, что я работаю сейчас над лекцией о Франсуа Рабле. И когда я работаю над каким-то текстом, я переписываю и перечитываю его сотни раз. И запоминаешь. И в процессе переписывания и перечитывания я очень часто запоминаю довольно большие фрагменты текста. И так как я сам переводил это стихотворение, значительная его часть у меня просто отложилась в голове. По-честному, мы пока штопали сюда от предыдущей локации, ты смотрел что-то в телефоне, но ты, по-моему, проверял вообще другие факты. Да, Ты не повторял стихотворение? Нет, я не повторял стихотворение, Вот последний раз, когда твои глаза видели эти строчки, или когда ты повторял, это было утром, это было вчера? Это было неделю назад? Несколько дней назад, до приезда в Лион, наверное. И Рабле действительно считался топ-врачом. Да. То есть это не просто какой-то человек, который между монашеством и писательством занесло поработать одним из докторов или медбратьев. Это топ-врач. Да, он считался одним из самых светлых умов своей эпохи и одним из знаменитых, известных, топовых врачей первых десятилетий XVI века, первой половины XVI века. Большая часть того, что мы знаем про литературу, оно довольно западноцентрично. Если мы Россию в том числе воспринимаем как часть западного мира. Русская литература, безусловно, часть западной литературной традиции. Да. Что ты мог бы посоветовать из, скажем так, других миров? Азия, Африка, арабский мир.
Есть ли что-то вот по книжке из каждой, или, может быть, по несколько? Давай попробуем. Я постараюсь посоветовать те книги, которые, скорее всего, большинство зрителей не читало. Начнем с Южной Америки, поскольку испанский мой любимый язык, и мне ближе всего этот регион. Пусть это будет книжка «Сеньор президент» Мигеля Анхеля Астуриаса. Мигель Анхель Астуриас – это гениальный писатель, один из малоизвестных и недооцененных великих авторов. «Сеньор президент» – это роман, который ставят обычно в один ряд с книжкой «Нечестивец или праздник козла» Марио Варгаса Льосы, которая посвящена убийству диктатора Трухильо. Это книга о диктаторе, иными словами. И в один ряд с «Осенью патриарха» Габриэля Гарсия Маркеса, гениальной книги о природе власти. Однако Мигель Анхель Астуриас в отношении этих текстов не просто не вторичен, а абсолютно самостоятелен. И я очень советую его роман. Есть очень хороший русский перевод. К сожалению, по-моему, он давно не переиздавался, но, возможно, электронную книгу можно найти. Это роман, опять-таки, о природе власти, о диктатуре и об этих сложных взаимоотношениях между человеком и властью, между человеком на службе у власти, у которого при этом есть совесть. В общем, это потрясающая книга и очень актуальное чтиво. Как совесть по-испански? «Консьенсия». Дальше. Это у нас была Южная Америка. Извини, просто нервная клетка бы умерла, если бы я не вспомнил. Прости, пожалуйста. Из Азии. Пусть это будет «Повесть о Гэнзи». Это средневековый японский роман, многотомное сочинение. Нужно много времени, чтобы через него продраться. Читать такую книжку нужно не спеша. Что мне в ней больше всего нравится? Там есть некоторые мотивы, которые проходят через всю книгу. Например, мотив увядающая красота вещей. Что вот есть такой красивый человек, но со временем его красота увядает. Мотив, что всему есть предел. Эта фраза очень часто повторяется в тексте. Казалось, что не может быть более красивого человека на свете, однако всему есть предел. Очень такой стереотипно японский вайб. Да. Только этой книге 1000 лет. И это добавляет, естественно, радости и какого-то ощущения совершенно столкновения с чем-то удивительным и восхитительным, когда ты это читаешь. Соответственно, это будет «Повесть о Гэнзи». Там в «Повести о Гэнзи» есть прекрасный эпизод, когда один из героев ворует девушку. Ну, скажем так, он довольно знатный, и, в общем-то, он имеет на это некоторые права в тех обстоятельствах, но ее кормилицы какое-то время пытаются удержать этого молодого человека, сделать так, чтобы он не воровал девушку. Но он настаивает на том, что он сейчас ее увозит с собой, они должны куда-то уехать. И дальше строчка. Кормилица, одевшись в приличное случаю платье, отправляется с ними. Приличное случаю, то есть приличное похищению девушки. Да, на все есть свой наряд, свой этикет. Этого очень много в романе. И даже в процессе похищения есть определенный этикет. Ну, это не совсем похищение, да? Но даже в этот момент есть такой этикет, который нужно соблюдать. Это у нас будет из Азии. Отправимся в Африку. И пусть это будет, например, Чинуа Ачебе и книжка «И пришло разрушение», которая рассказывает о встрече африканских племен с колонизаторами и о сложных сословных отношениях внутри этих африканских племен, в их традиционных культурах, в том, как эти культуры сталкиваются между собой, как новое встречается со старым. В общем, интересная книга, в свое время она меня впечатлила. И еще, пожалуй, я бы порекомендовал из африканской литературы даже лучший вариант – это «Смерть и конюши короля» Воли Шоинки. По-моему, он тоже нобелевский лауреат. Это книжка о столкновении западной цивилизации и африканской цивилизации. В некотором роде это разработка мотивов Киплинга. Вот только Киплинг «Столкновение Запада и Востока» в Индии всегда видел с позиции человека Запада.
А Воля Шаинка показывает это столкновение человека Запада и человека Африки с позиции африканца, с позиции человека Африки. У нас остались еще континенты или достаточно? Ну, а австралийская литература, я думаю, тоже довольно западноцентричная. Но, тем не менее, давай посоветуем Кэтрин Мэнсфилд. Мне очень нравятся ее короткие рассказы. Супер. Кто самый недооцененный автор золотого периода русской литературы? Ты знаешь, есть люди, которые очень любят вот эту литературу второго ряда XIX века. И часто об этом говорят люди, которых я очень люблю. Вместе с тем, я не самый большой поклонник вот этой литературы второго ряда, поэтому я назову писателя, который скорее, наверное, относится к первому ряду. Хотя интересно, вот куда бы ты его отнес? Салтыкова-Щедрина ты бы отнес к первому ряду или ко второму? Ну, по-моему, очевидно, к первому. К первому. Ну, Он просто немного в другом жанре работал, чем те, кого мы под первым рядом подразумеваем. Но мне кажется, с точки зрения, насколько он селебрити, сколько бы просмотров он набирал в Ютубе, литературном Ютубе того времени, он точно был бы в лидерах. Хорошо, в таком случае я выбираю все равно его, потому что мне кажется, что из всех вот этих лидеров, да, если мы здесь называем Пушкина, Тургенева, Достоевского, Чехова, Толстого, Салтыков-Щедрин уступает им в популярности как минимум, он очень сильно уступает им в известности на Западе. Переводов Салтыкова-Щедрина очень мало, и огромная радость, что вот сейчас, буквально несколько месяцев назад, появился перевод, новый перевод «История одного города», который сделали Пивер и Волохонская. Переводы, они специализируются на переводе русской классики на английский язык. Да. По-моему, Фулсбург они назвали свой перевод романа. И я с нетерпением жду, когда он у меня в руках окажется. Очень будет интересно почитать. Потому что мне кажется, что Салтыков-Щедрин — это очень непрочитанный писатель. Особенно «История одного города». Потому что вот мы говорим, скажем, про историю государства российского Карамзина. 12 томов или сколько их там было. Мне кажется, что «История одного города» заменяет всего Карамзина. Что «История одного города» рассказывает, в общем-то, все, что вам нужно знать об истории России. Глуповцы, которые стоят на коленях и в это время бунтуют, потому что не должны они стоять на коленях. И автор пишет, знали они, что бунтуют, но не стоять на коленях не могли. Вот такой эпизод. Или другой. Ой. Какой-то слуга таракана берет в рот, потому что у барыни в супе оказался таракан. И она ему говорит, ах, вот таракан, съешь его. Он этого таракана в рот берет, жевать жует, но не глотает. Вот такой еще образ положения русского народа относительно власть придержащих. Да? Это то, как это видит Салтыков-Щедрин в XIX веке. Или его предсказание военного коммунизма и тоталитаризма. Угрюм Бурчеев в серой солдатской шинели, который появляется в конце, и который пытается развернуть реки вспять, который всеми командует. Ну, это же страшное предсказание будущего России. Там прям были реки вспять. Да, вот я не помню, были ли точно реки вспять, но то, что они пытались поменять направление реки, такой сюжет оттуда я помню. Или, например, Беневоленский, градоначальник. Градоначальник Беневоленский, он работал над Конституцией. Но у него возникала проблема с Конституцией, потому что он очень хорошо понимал, что такое обязанности. Но никак не мог сформулировать, а что же такое права. Это настолько гениально, лаконично и красиво, исчерпывающе и, к сожалению, актуально, что «История одного города», пожалуй, это самая непрочитанная из великих книг XIX века, написанных на русском языке. Когда я готовился, я понял, что ты ходил в школу и, видимо, рос в нескольких остановках на троллейбусе от меня. Ты вырос на Щелчке. И ты ходил в школу прямо рядом с трудовыми резервами.
Но то, что меня потрясло больше всего, у тебя в соцсетях, кажется, в Фейсбуке, есть некролог на торговый центр «Альбатрос». Люди, которые, ты там, я не знаю, те тысячи или, может быть, 10 тысяч человек, которые посмотрят это видео, и кто рос в Восточном административном округе Москвы, они могут улыбнуться в этот момент, потому что, во-первых, вспомнят «Альбатрос», а во-вторых, есть человек, который некролог по нему написал. То есть у тебя настолько эмоциональная связь с ним была? Смотри, это была стекляшка, не представлявшая собой никакой архитектурной ценности. Я думаю, наши молодые зрители, когда поймут, что такое тоже когда-то называлось торговым центром, они очень удивятся. Да, но так было. Это был такой торговый пассаж. Юра, он помогал не только выживать, а он помогал выживать, потому что в моем детстве, в детстве до глобального потепления, минус 30, минус 35 зимой было абсолютно нормальным делом. И когда ты шел от дома к метро, ты часть дистанции часть дистанции мог пройти по теплому коридору торгового центра «Альбатрос». Первый перстень, у меня был перстень с печаткой, я очень хотел... Я сильно изменился с тех пор, Юра. Перстень с печаткой отец купил мне в «Альбатросе». Я потом мыл руки в РУДН уже, когда я учился, снял его, положил вот так возле раковины, вышел на 3 минуты, вернулся, его уже не было, он пропал. Возможно, он внутри какой-нибудь рыбы сейчас плавает, и когда-нибудь еще он мне попадется. Подарок. Слушай, по-моему, Наташа Александровой, одной из моих самых первых любовей. Вот я был влюблен в 5 классе без ума в Веронику Казачонок, но я так ей не открылся и ничего ей не подарил. А вот Наташе Александровой я уже покупал подарок. Это была одна из первых моих влюбленностей. И я покупал этот подарок в «Альбатросе». Там был такой стенд, все за 10 рублей, все за 50 рублей, я не помню. И я что-то там ей выбрал, что стоило чуть дороже, чем все по 50 или все по 20. Первые картриджи для компьютерных игр. Я все это покупал в «Альбатросе», и с ним у меня было связано и взросление. Мы уроки прогуливали в «Альбатросе». Поэтому, когда его не стало, мне очень захотелось вспомнить свое детство и написать такой некролог, да, прустианский некролог «Альбатросу». Армен и Федор. Тебя много раз спрашивали, почему Федор и кто такой Федор. Ты всегда отвечал уклончиво. Сейчас тоже ответишь уклончиво? Вероятно. Тогда я по-другому спрошу. Я не буду спрашивать, кто такой Федор. Я спрошу по-другому. Федор существует? Если бы Федора не существовало, его следовало бы придумать, как сказал бы Вольтер. Правильно ли я понимаю, что Федор — это твое альтер-эго? Не совсем. По условиям нашей с Федором договоренности я могу толковать его только апофатически. То есть говорить о том, чем Федор не является. Есть 3 самые распространенные версии, что Федор — это Достоевский, кот и оператор. Так. Все 3 не являются соответствующими действительности. Недавно появилась новая версия, которая довольно часто встречается, что Федор — это моя жена. Эту версию я уже тоже опровергаю, но уже не с таким энтузиазмом, потому что, пожалуй, моя жена — это единственный человек, который мог бы заменить мне Федора, если бы кто-то должен был его заменить. То есть в целом вариант альтер-эго это близкий к правде. Мы оставляем эту версию как одну из возможных, безусловно. Мы от нее не отказываемся. В разговоре с нашим общим знакомым я выразил, понимая, что он не ответит мне на вопрос, существует ли Федор, поскольку это слишком какая-то сокровенная деталь твоей жизни. Вот. Я просто также честно поделился, что я думаю, что это альтер-эго Армена, и он просто придумал, как и в него вобрал там и все. Редактор, муза, в общем, некое такое собрание качеств и сил, а иногда и суперсил, которые помогают ему делать то, что он делает. Вот. И назвал его Федор. Я поделился этим соображением с нашим общим знакомым, и он на мне ответил. Отвечу тебе честно, но извилисто. Он сочинитель, художник от филологии и литературоведения. Он работает приемами и много времени уделяет придумыванию этих приемов. Так понятно? И я, в общем, посчитал такой ответ, по сути, это меня утвердило в том, что это альтер-эго. Остановимся на этом. В данном случае это было описание меня или Федора? Тебя.
Это очень хорошее описание. Я не знаю, кто был этим собеседником. Мне нравится это описание. Вместе с тем, Юра, мы обсуждаем с тобой, кто такой Федор. Я полагаю, большинство зрителей твоего канала задается сейчас немножко другим вопросом. Кто такой Армен? Почему опять ноунеймы в студии? Да. Давай попробуем дать ответ на этот вопрос. За Армена я смогу отвечать, за Федора нет. Расскажи про свою жену. Мы познакомились с моей женой в 2008 году. С тех пор мы вместе. Она мой лучший друг. Я очень ее люблю. Ее зовут Любовь. Я могу... Сколько у нас хронометраж интервью? В зависимости от этого я могу говорить о ней очень-очень долго или попытаться описать ее в 4 словах. В 4. Ее зовут Любовь, поэтому первым словом было бы «любовь», вторым «любовь», «любовь» и снова «любовь». И мы здесь, конечно, отсылаемся к цитате Джеймса Джойса из «Улисса» «Любовь любит любить любовь». Ты сказал, что поездка сюда, к нам, это первая твоя поездка без твоей жены за 10 лет. Первая рабочая поездка, первый полет на самолете за 10 лет, да, без нее. То есть ты даже по рабочим вопросам ездишь вместе с женой? Я прежде всего по рабочим вопросам езжу только с женой, потому что она поддерживает меня и помогает мне на протяжении всех тех лет, что существует литературный канал Армен и Федор. И поэтому, конечно, мы часть одной команды, которая нераздельна. Ты знаешь, Курт Воннегут в «Колыбели для кошки» писал о такой особой связи, которая существует между людьми, и он называл эту связь дюпрасом. И он писал, дюпрас — это 2 человека, которые очень сильно любят друг друга и которых нельзя разделить. И он писал, что настоящий дюпрас ничто не может разбить. И добавлял, даже дети, рожденные от этого дюпраса. Собственно, появление в нашей жизни большой радости, но также некоторой нагрузки по имени Владислава и является той главной причиной, почему я приехал сюда без нее, без Любы. Как ты себя чувствуешь без Любы впервые за 10 лет? Это тяжело. Мы обсуждали с тобой вот это чувство в отношении детей, что когда ты остаешься один, как будто ты можешь немножко отдохнуть, подумать о чем-то своем, но вместе с тем ты так сильно скучаешь, и тебя к ним тянет. Вот в этой роли сейчас выступают Люба и Владислава. Кажется, я должен был бы чуть-чуть переключиться, а я очень скучаю. Когда у нас был выпуск про Анну Веленскую, музыковеда, человека, который может рассказывать максимально ярко и пассионарно про музыку, у нас появилась идея сделать топ песен русскоязычных, которые она показала бы инопланетянам, если бы они прилетели к нам на планету. Когда мы с тобой договаривались об интервью, у нас появилась похожая идея с книгами. И у тебя есть домашняя заготовка, топ-10 книг, которые ты показал бы инопланетянам, если бы они прилетели к нам. Верно. Мы говорим не только о русскоязычной литературе. И не только о 20 или 21 веке, а просто вся история книгопечатания или чего-то еще. Что это за десятка? Мы не просто говорим не только о русскоязычной литературе. Я решил, что инопланетянам нужно познакомиться с как можно большим количеством разных языков и разных культур, потому что это откроет им дорогу к другим книгам. Поэтому я сделал так, чтобы в этой десятке не повторялись языки. И все 10 книг будут написаны на разных языках. Так. Чтобы каждая из книг стимулировала наших дорогих инопланетян выучить новый человеческий язык. Мне изначально эта идея понравилась. Несколько раз я потом об этом пожалел. Вот почему. Я понял, что есть столько разных способов собрать эту десятку, столько подходов, что я не могу выбрать. Потому что можно, например, выбрать по жанрам и собрать 10 произведений, одно стихотворение, один роман, одну поэму, одну пьесу и так далее. Можно собрать 10 текстов по принципу, например, 10 принципов Аристотеля, да? И так дальше, и так дальше. Но, так как я не мог выбрать, я решил, что выбор за меня сделает Влада, моя дочка, которой исполняется 3 месяца. У нее есть такое свойство. Она любит находиться в движении. Не знаю, насколько справедливо это для твоих детей, насколько ты это понимаешь, но Влада очень любит находиться в движении. Я не знал, что мы вырастаем и становимся такими статичными особами, которые сидят в кресле, читают книжку. Вот, Влада хочет двигаться.
почти постоянно. И я решил, что я расскажу инопланетянам о человеке как о существе, которое движется. Почему я это делаю? Это вопросы к ней. И я решил рассказать инопланетянам о том, как движется человек. На примере лучших текстов мировой литературы, которые я для них подобрал. Сделаем одну сноску, скажем, что, конечно, это очень европейско-центричный, западно-центричный взгляд. В этой десятке будет не хватать текстов из Африки, Азии, Латинской Америки. Вместе с тем, ты очень здорово задавал вопрос про эти тексты, так что, может быть, мы это компенсировали отчасти. Итак, я бы рассказал инопланетянам о том, как движется человек. И прежде всего, я бы сказал им, что человек движется по вертикали. То есть он движется вверх и вниз. И движение по вертикали я бы объяснил им на примере божественной комедии Данте. Потому что это книга о снисхождении в ад и о восхождении к Богу, к любви, к звездам. Потому что этой книге характерно все, что у нас ассоциируется с вертикалью. Стройная иерархия, строгость, порядок. Вот что такое божественная комедия Данте. Разумеется, в параллель к этой вертикали нужно и движение по горизонтали. И движение по горизонтали будет воплощать роман «Дон Кихот» Сервантеса. Потому что фигуры Кихота и Санчо бороздят этот бескрайний и вечный испанский пейзаж. И он действительно должен быть бесконечным, потому что их странствие заканчивается только по воле Сервантеса, и он заставляет себя его окончить. На самом деле их странствие квазибесконечно. И с тех пор, как они отправились в путь, они не останавливаются. Они уже вот несколько столетий маячат на этом горизонте. Соответственно, с Дон Кихотом у нас связано все то, что у нас связано с горизонталью. Сетевое взаимодействие, гибкость, нарушение иерархии, свобода. Собственно, если бы мне нужно было выбрать всего две книги, то это были бы «Божественная комедия» и «Дон Кихот». Потому что на пересечении «Божественной комедии» и «Дон Кихота», как мне кажется, литературный пуп земли находится. Золотое сечение. Золотое сечение. Моя коллега, прекрасная Лилит Меликситян из Еревана, говорит про эти книги так. «Дон Кихот – это когда мир подчиняется тебе, а божественная комедия – это когда ты подчиняешься миру». Дальше мы бы показали инопланетянам, мне хотелось, чтобы они выучили парочку мертвых языков тоже, чтобы узнали такой концепт. И мы покажем им движение вперед и назад. Движение вперед будет символизировать, естественно, Энеида римского поэта Вергилия. Энеида – это эпическая поэма о странствии к определенной цели. Эней на своем пути в Лации, где он должен основать новое царство, которое станет впоследствии Римской империей, преодолевает все преграды. Он спускается в ад, он отказывается в том числе даже от любви. Великий человек смотрел в окно, а для нее весь мир кончался краем его широкой греческой туники. Это Бродский пишет в стихотворении «Дидона и Эней». И это Эней покидает Дидону. Он не останавливается ни перед чем для того, чтобы доплыть в Лаций и свое предназначение исполнить. И мы расскажем на примере этой книги инопланетянам о таких важных человеческих качествах, как упертость, целеустремленность и какая-то твердость характера, решимость. В параллель к этой теме есть тема возвращения, то есть движения назад. И ее воплощает, конечно, Одиссея. Одиссей движим другой силой. Эта сила называется ностос. Это движение домой, движение в поисках дома. В том числе, благодаря Одиссее, инопланетяне смогут познакомиться с таким важным человеческим понятием, как ностальгия. Потому что им нужно будет понять, почему мы будем так ностальгировать по 3007 году, когда они к нам еще не прилетели. Почему нам так будет этого не хватать? Вот пусть они в «Одиссее», особенно на примере эпизода, когда он томится на острове нимфы Калипсо, вроде он живет с нимфой, спит с богиней, и, в общем-то, ему должно быть хорошо, а ему чего-то не хватает, ему хочется домой. Дальше мы продолжаем двигаться по этому компасу, и дальше у нас движение вверх. И движение вверх будет символизировать армянский текст, который был окончен в 1002 году. Это текст, которому 1000 лет. Это великий армянский нарек.
книга скорбных песнопений, написанная монахом Григором Нарекаци, который создает это произведение раннего армянского возрождения в 1000-е годы, заканчивает в 1002-м. И мне кажется, что ни один другой текст так чутко, так тонко и вместе с тем так страстно не символизирует движение сердца вверх, к любви, к Богу, к возвышенному. Плюс к тому, конечно, мне очень хочется, чтобы инопланетяне выучили грабар, классический армянский язык, церковный армянский язык, особенно потому, что армяне считают, что нарек, если читать его вслух в оригинале, может даже усмирять боль. Это удивительно красивый текст, в оригинале он звучит совершенно потрясающе. Хотя есть, конечно, и хорошие русские переводы, есть переводы на английский, на другие языки. В противоположность этому движению вверх, есть движение вниз. И его будет символизировать Фауст Гёте. Потому что Фауст в своем стремлении к познанию неуклонно движется вниз по наклонной. Он совершает преступление за преступлением, грех за грехом. Он ни перед чем не останавливается и доходит до самого дна, до самой бездны, где встречает вот этих вот странных, непонятных, чудовищных матерей. Словом, движение Фауста и его падение – это то, на чем пусть инопланетяне поучатся тому, как не надо делать. И, в общем-то, здесь еще интересная перекличка, потому что если Нарекаци разговаривает с Богом, то герой Фауста разговаривает с дьяволом. И по-хорошему должен был бы отправиться к дьяволу, если бы не самоуправство Гёте в последней сцене своей поэмы. Мы до сих пор говорили о пространстве. А теперь поговорим о времени. У нас 6 сейчас, да? 6, да. Угу. И мы расскажем инопланетянам, что человек движется в будущее. И движение в будущее пусть воплощает роман «Улисс» Джеймса Джойса. Потому что, несмотря на то, что он укоренен в одном единственном дне, это книга, которая в начале XX века предсказывает практически всю историю литературы XX века на десятилетия вперед. Это книга, которая, в конце концов, заканчивается этим ликующим «да, я хочу, да». Это книга, которая своей формой вся устремлена в будущее, в завтрашний день. Так что инопланетяне на примере Улисса Джойса еще и смогут научиться тому, что иногда содержание сообщения может передаваться формой сообщения. Разумеется, движение в прошлое будет воплощать роман Марселя Пруста «В поисках утраченного времени». Потому что в «Чашке с липовым отваром», где Марсель Пруст, герой Марселя Пруста, размачивает свою Мадленку, отражается огромное количество пластов и эпох, которые были пережиты этим человеком раньше. И вдруг оказывается, что из чашки с липовым отваром может вырасти целый город детства. Вдруг оказывается, что ты можешь путешествовать, благодаря тому, что нам дана память, путешествовать в прошлое. Вот она, подлинная машина времени. Что ты можешь оказаться снова на той самой траве, возле того самого куста боярышника. Ты можешь вновь увидеть шпиль Камбрейской церкви. Ты можешь отправиться в прошлое. Наконец, после того, как мы рассказали инопланетянам, что человек выбирает, куда он движется вперед, назад, вверх, вниз, в будущее, в прошлое, мы покажем инопланетянам, что не то, чтобы вообще он мог что-то выбирать, потому что человек обречен двигаться. И вот эту обреченность человека на движение мы покажем через роман «Мост на Дрине» югославского писателя Иво Андрича. Роман «Мост на Дрине» показывает примерно 400 лет истории с точки зрения одного взятого моста. Вокруг этого моста проходят какие-то люди, суетятся, какие-то строители, проходят армии. Какие-то люди пытаются его построить, другие люди пытаются его разрушить. Они хотят, чтобы не было никакого моста, они хотят, чтобы все оставалось как раньше. Но на дистанции в 400 лет оказывается, что это все бессмысленно. Хотят они этого или не хотят, история волочит их по этому мосту. Потому что человек обречен двигаться в том направлении, в котором тащит его история. И роман «Мост на Дрине» это показывает. И, наконец, убедительно доказав инопланетянам, что есть столько разных видов движения,
Мы продемонстрируем им, что никакого движения вообще не существует, потому что нам нужно будет объяснить им, почему Паскаль говорил о человеке, что он химера, что он царь всей планеты и жалкий червь земляной, что он скопище противоречий. Потому что человек, строго говоря, вообще никуда не движется. Ни вперед, ни назад, ни вверх, ни вниз. Все движение нас, людей, это пустое копошение на месте. И, разумеется, вот это копошение мы им продемонстрируем при помощи сборника пьес Антона Павловича Чехова. Там будут «Вишневый сад», «Чайка», «Дядя Ваня», «Три сестры» и снова «Вишневый сад». Один из французских критиков про «Вишневый сад» говорил так. В первом акте «Вишневый сад» может быть продан. Во втором акте он почти продан. В третьем акте он продан, в четвертом был продан. И проза Чехова – это такое постоянное зигзагообразное метание. И три сестры все время грозятся куда-то уехать и никуда не уедут. И Танечка не выиграет никогда по билетику 200 тысяч, и никто не спасет «Вишневого сада». И все будет так, как было. И будет сидеть доктор Чебутыкин в гостиной и читать газету. И вот когда мы инопланетянам все это покажем, и они убедятся, что мы, как вид, абсолютно безнадежны, я бы предложил им 11-ю бонусную книжку. И это, конечно, была бы «Война с саламандрами» Карла Чапека. На тот случай, если инопланетяне решат с нами воевать. Потому что, прочитав ее, они поймут, что переживать не нужно, нужно нам просто не мешать. И мы все сделаем за них. Ощущение, что только что мы сняли полноценный выпуск Армена и Федора. Пусть и 10-минутный, примерно 10-минутный, но очень круто. Здорово. Я спрашивал тебя, на что ты жил, пока канал не выстрелил. И, в общем, твой ответ звучит как ты жил в большей степени за счет того, что зарабатывала жена. Это так или нет? В том числе, но не преимущественно. Потому что я постоянно пытался поддерживать какую-то удаленную работу. Первые несколько лет нашей эмиграции, хотя я не использую обычно это слово, первые несколько лет нашего странствия, вот так будет правильнее, когда мы уехали, мы жили преимущественно за мою зарплату, потому что у меня была удаленная работа в СММ. Следующие несколько лет, когда с этой работой мне не получилось продолжать, мы жили преимущественно за ее удаленную работу, а мои проекты, что-то вроде вот этих пивных СММ и других, приносили меньше денег. То есть это все время был какой-то баланс. Расскажи коротко про ее работу. Она обучает людей, как работать с детьми с аутизмом. Да, она обучает специалистов и родителей, но преимущественно специалистов, которые потом работают с детьми с аутизмом. И преимущественно это ранний возраст. То есть она не с самими детьми, а именно с... Сейчас, да. Раньше она работала и в детском садике специальном, где были дети с аутизмом, и у нее есть довольно большой опыт. Она 15 лет занимается этой работой, у нее довольно большой опыт работы и с детьми. Сейчас она преимущественно работает со специалистами, а не непосредственно с детьми. Чем ты сейчас зарабатываешь? Я зарабатываю сейчас литературным каналом своим. В основном у нас довольно необычная схема. Не знаю, обращал внимание ты или нет, но пока на канале нет рекламы. Ну да, там привязаны твои координаты в Патреоне. Да. И в Бусти. Да. Вот. И верно. все, без рекламных интеграций. До сих пор канал существует без рекламных интеграций. Это выбор или... Это выбор. Он до известной степени обусловлен двумя факторами. Первое. Многие наши ролики, как, например, эпизод, посвященный армянской литературе, который я очень люблю, посвящение армянской литературе, или «Осень патриарха», «Затемнение века», самые важные наши работы. Я не вижу, как можно прерывать их на рекламный блок. Это цельное художественное высказывание, и я не вижу, как туда встраивается реклама. Это раз. Два. Ролики выходят довольно редко. И если в части из них рекламы точно не будет, потому что я не могу прервать это высказывание рекламой, то остается слишком маленькая выборка для того, чтобы размещать рекламу. Потом, я делаю, например, сейчас Пруст-проект. Это около 10 полуторачасовых лекций о Марселе Прусте и его романе «В поисках утраченного времени». Я думаю, ты догадываешься, что там происходит с просмотрами по мере того, как мы движемся от романа к роману, от первой книги ко второй, к третьей, четвертой и так далее.
размещать там рекламу будет уже не так интересно, как в какой-нибудь действительно популярной лекции, вроде того же эпоса о Гильгамеше. Однако, есть и еще одно соображение. Вот помимо всего этого. Мне до сих пор не поступало рекламных предложений. Вру, одно поступило, на которое мне хочется ответить согласием. Но большинство рекламных предложений, которые пока приходят, это типовые, совсем неинтересные предложения от людей, которые ничего не знают о нашем канале, которые не хотят... Которые пакетом хотят вас закупить, хотят нас закупить. И мне это совершенно неинтересно. Было одно предложение от человека, который явно смотрит канал, понимает, что мы делаем, понимает, почему мы не размещаем рекламу. И вот на это предложение, скорее всего, я отвечу согласием. Тем более, что с появлением маленькой Владиславы, которая занимает не только руки, сердце и голову, но и, как сказали бы герои Рабле, бьет по кошельку, видимо, придется все-таки подключить рекламу, потому что сейчас зарплаты жены, которая продолжает работать, и поддержки спонсоров на Патреоне, которым я бесконечно благодарен, нам хватает для того, чтобы жить в Польше. Давай я так аккуратно это сформулирую. Почему «Чайку» ставят во всех странах мира в театрах? Как ты себе это объясняешь? Именно «Чайку» или Чехова вообще? Чехова вообще, но «Чайка», мне кажется, если у меня нет статистики, но по ощущениям это главное его театральное произведение, если эту статистику собрать. Ты знаешь, мне кажется, я очень часто вижу действительно, куда бы я ни приезжал, пьесы Чехова на афишах. Мне часто попадается «Вишневый сад» и «Дядя Ваня», и «Три сестры», «Чайка», конечно, тоже. Я думаю, дело в том, что Чехов кардинальным образом, и в «Чайке» в том числе, меняет всю природу драматургии. Прости, что я опять цитирую Джеймса Джойса, но мне кажется, что никто не сказал о Чехове так точно и лаконично, как Джойс. Джойс говорил о Чехове, что до Чехова у людей было представление, что в пьесе должны быть начало, развитие действия, середина, конец. Люди выходили, что-то играли. А у Чехова как будто нет ни начала, ни конца. Это такое сплошное действие, как будто занавес раскрылся, ты посмотрел фрагмент жизни, и занавес после этого закрылся. И у Чехова существуют какие-то совершенно удивительные авторские ремарки, которые, как мне кажется, отвечают на вопрос, как он изменил драматургию. Вот, например, у него в одной из пьес есть авторская ремарка. На стене висит карта Африки, по-видимому, никому здесь не нужная. И для чего эта авторская ремарка? Почему он уточняет, что, по-видимому, карта Африки здесь никому не нужна? И иногда герои подходят и смотрят на эту карту Африки. И практически с ней не взаимодействуют, потому что она там не нужна. Эта карта Африки выступает как будто в роли другой жизни, которой они могли прожить. А все герои Чехова в «Чайке», в «Трех сестрах» бесконечно по кругу проживают одну и ту же бессмысленную, бессодержательную жизнь. И они все время стремятся это как будто сломать, они все время стремятся это изменить. Там очень часто звучит вот этот мотив, если ты посмотришь его пьесы, звучит этот мотив, который они озвучивают как «будем». Будем пить чай, будем разговаривать, будем что-то делать. Но ничего не будет. Они ничего не сделают. И вот это как будто законсервированность человека в этом сценическом пространстве, а на самом деле гораздо шире. В его предназначении быть человеком, жить не умеем, а умирать не хотим. Да? Вот это, как мне кажется, Чехов поймал и увидел, как никто другой. И его пьесы были чудовищно авангардистскими для своего времени, очень дерзкими, потому что такая смесь персонажей, где у тебя не такая обычная семья Смитов условных, да, а у тебя какие-то каждый другому, третья вода на киселе, они все носят разные фамилии, какая-то путаница, они куда-то уезжают, то ли не уезжают, остаются. И вот из этих деталей, в общем-то, и состоят его пьесы, из деталей, которые так болезненно похожи на нашу жизнь. Как будто это не для сцены пишется, а как будто он просто зарисовал то, как мы живем, и мы себя в этих пьесах узнаем. Мы человечество. Мы человечество, конечно, да. И поэтому это так масштабируется. Мне кажется, да. Потому что Чехов абсолютно универсален. Это, пожалуй, наверное, самый влиятельный, ну, наряду с Толстым и Достоевским, конечно, но один из самых влиятельных авторов 20 века. Из тех, кто писал по-русски. Вы живете в Польше. Верно. И вы живете там с 20-го года. Да. То есть до войны. Почему? Так получилось случайно. Мы приехали в Польшу в 2020 году, мы переезжали
с Балкан, где мы жили в 18-19 году, мы жили в Белграде, до этого мы жили в Черногории несколько лет. И в 2020 году мы переезжали в Словению, но этот переезд не случился из-за начавшегося ковида. И в Словению переехать у нас уже не получилось, потому что ограничения и принятые законы славянские изменились таким образом, что нам было бы очень тяжело переехать туда вместе. Так что мы начали искать следующий пункт назначения, потому что мы уже не хотели возвращаться в Белград, где мы жили до того. И мы выбрали почти случайно Польшу. Мы приехали туда изначально на полгода и остались уже на 4. Нам очень понравилось то, что мы увидели. И я бы сказал, что сейчас есть не так много стран в Европе, которым бы я был готов с Польшей изменить. Буду откровенен, они существуют. Да. Какие, например? Я думаю, что я бы довольно легко согласился на переезд в любую или почти в любую из стран Балтии. Прежде всего, потому что мне очень нравится Балтийское море и климат. Мне кажется, что это что-то совершенно волшебное, особенно с учетом того, что мы живем в Варшаве, довольно жаркий город. И, наверное, это Финляндия и Скандинавия. Но прежде всего, конечно, это Стокгольм. Если меня или жену когда-нибудь позовут в Стокгольм, я думаю, что Польша нас простит, мы не будем слишком долго размышлять над этим предложением. А уехали вы в 2018 году? Первый раз мы уехали в 2014 году в январе. А почему? Потому что нам хотелось пожить где-то еще. Мы познакомились в Москве. Я учился в Москве в университете. Она родилась в Москве и прожила там всю жизнь. И нам всегда, с тех пор, как мы познакомились, хотелось уехать и пожить где-то еще. Долгое время мы не могли себе этого позволить. У нас не было такой возможности. Где-то в 2012-2013 году мы начали ее искать. И мы нашли ее к 2014 году, оформив отношения тогда мои с удаленной работой таким образом, чтобы мы могли уехать за границу в страну, которая будет недорогой, чтобы этой работы и зарплаты хватало на жизнь там, и которая вместе с тем будет для нас интересной. Так мы оказались в Черногории, это был 2014 год. То есть это была не политическая миграция, это было желание пожить в другом месте. Смотри, вопрос в том, что мы называем политической миграцией. Если политической миграцией называть то, что происходило с Франсуа Рабле, когда он уезжал из Франции, чувствуя, что пахнет жареным, чтобы не сесть в тюрьму и не оказаться на костре. Конечно, нет, ни она, ни я никогда не спасались от политического преследования. Однако, разумеется, политический фактор был одним из факторов, которые в России вызывали серьезную озабоченность. Однако желание уехать туда, оно было гораздо сильнее, чем желание уехать отсюда. Именно поэтому... Отсюда, из России? Ну да, в тот момент. Это не та история людей, потерявших дом в 2020 году в Беларуси, например, и впоследствии тоже, которые вынуждены были уезжать, которые даже и не хотели бы уезжать из своей страны, они были вынуждены уехать. Нас никто не вынуждал к отъезду, это был свободный выбор, и мы в этом отношении в привилегированном положении. «Улисс» — важнейшая книга в твоей жизни? Пожалуй, что да, одна из важнейших, точно. Джеймс Джойс и «Улисс». Очень сложная книга, через которую мало кто продирается, многие, которые просто не подступаются. И у тебя по этой книге на канале, я забыл в плейлисте, то ли 22, то ли 23 видео. 22, по-моему. Да. Ты придумал проект абсолютно грандиозный. В этом произведении 18 книг, и у тебя по каждой книге есть видео, и ты как бы инструкцию выпускаешь по тому, как ее читать. Почему ты решил это делать? Почему эта книга занимает так много твоего времени и энергии? Действительно, там 18 глав, и роман разбит на 18 глав, и каждая из этих глав посвящено отдельное видео на нашем канале. Собственно, из этого состоял Джойс-проект, такой путеводитель по Улиссу. Почему мне показалось это важно? В какой-то момент у меня вообще было ощущение, что канал создавался для того, чтобы сделать Джойс-проект на нем рано или поздно, потому что довольно давно у меня появилась эта идея. Она мне показалась важной вот почему.
Для меня эта книга стала как будто отражением того, как мне нравится и интересно разговаривать о литературе, обращая внимание на форму. Потому что сделал Джеймс Джойс? Он в этом романе совершил инверсию формы и содержания. Когда эту книгу описываешь с точки зрения содержания, некоторое, что ли, разочарование или даже недоумение это может вызвать. Один день дублинского еврея Леопольда Блума, который ходит по городу. А нельзя было это все как-то короче объяснить или в других словах. Но в том-то и дело, что роман «Улисс» не про содержание, он про форму. И, конечно, его тяжело читать, потому что мы привыкли читать книги, отталкиваясь от их содержания. А здесь ты за этими нагромождениями, наслоениями формы как будто теряешь содержание, как будто автору до него дела нет, ты не можешь до него докопаться. Почему мне было интересно об этом поговорить? Потому что обращать внимание на то, как сообщение может быть передано через форму, всегда мне казалось интересным. Это то, что мы часто делаем на канале. Нет ли ощущения, что это произведение, оно написано больше для специалистов, чем для людей? Поскольку давай вот себе представим даже образованного, среднестатистического, имеющего склонность к чтению человека, который садится это читать. Ведь все-таки наслаждаться именно формой, это же прям совсем другой уровень подготовки нужен, чем наслаждаться там и формой, и содержанием, например. Да, конечно. Да. Ты видишь в этом проблему? Нет, я просто рассуждаю. То есть понимал ли Джойс, когда это писал и публиковал, для кого он это делает? И было ли парило ли его это хоть как-то? Джойс делал это прежде всего для вечности, я думаю, для самого себя. Это было его предназначение. Смотри, Джойс получает блестящее иезуитское образование. Джойс из Дублина, он учится в Тринити-колледже. Давай объясним, что такое иезуитское образование. Он был в иезуитском колледже, это католическое воспитание, это индоктринация определенная, и он в начале своего пути... Он в начале своего пути верующий человек, который очень хорошо знает церковную иерархию, знает церковные догматы и отлично в них разбирается. Довольно быстро он разочаровывается в религии. И он предлагает на место религии свою схему. В этой схеме место Бога занимает художник, творец. И он переносит вот это свое религиозное воспитание на искусство. Дальше для него искусство становится, в общем-то, духовной практикой, которой он занимался всю свою жизнь. Понимал ли он, что он делает, когда он писал «Улисса»? Разумеется. Когда он писал эту книгу, она была даже для самых дерзких умов того времени местами слишком сложна, местами слишком вызывающая. Даже Эзра Паунд в одном из писем признается, даже мой титанический интеллект, это Эзра Паунд, который играючи переходит с древнегреческого на латынь в своих стихах, даже мой титанический интеллект хотел в этой вашей главе где-то сделать паузу. Хотя бы абзац давайте, хотя бы что-то. Джойс выстрадал эту книгу. Она буквально выкачивала из него кровь. Когда начинаешь изучать, в каких условиях он над ней работал, в значительной мере это было тяжело, потому что это не был изнеженный кабинетный ученый, который сидит где-нибудь в своей роскошной квартире и ради своего удовольствия выдумывает сложности. Самые невероятно сложные главы своего романа, 14 и 15, он создает в 1918 году, когда он приезжает в Триест, в 18-19 годах, когда он приезжает в Триест после Первой мировой войны. Он живет там в квартире с видом на бордель, с несколькими другими людьми. Его дети спят на каких-то жестких раскладушках. Он носит непригодившийся костюм его брата, ботинки своего сына, потому что у него нет денег купить себе новый костюм. И он в этот момент работает над 15 главой Улисса, над Цирцеей, над этой сумасшедшей фантасмагорией. Или над 14 главой, над быками Гелиоса, где он проходит все этапы развития английского языка. Это не было для него развлечением и легкой прогулкой. Это была тяжелая религиозная практика, его жребий, который он для себя выбрал. «Улисс», хоть и очень сложная книга, но она очень популярная, и фан-армия, и памятники Джойсу по всему миру. Есть памятник в Москве даже, как я понимаю,
то ли в библиотеке иностранной Возможно, в литературы. библиотеке иностранной литературы. То ли где-то там. Но ты рассказал, что самый необычный памятник Джойсу в Любляне. Да. Расскажи коротко. Джойс ехал на поезде в Триест, Так. и по ошибке... Триест Италии. Триест в Италии, да, по ошибке вышел из поезда в Любляне, не доезжая Триеста там 1,5-2 часа. Он пошел в сторону города, вдруг понял, что он вышел не там, развернулся, вернулся на вокзал, лег там на лавочку и ждал следующего поезда. Поезд приехал, он уехал из Любляны, вот он провел там несколько часов, я не могу сказать, сколько точно, выйдя в Любляне из поезда по ошибке. И Любляна оказалась достаточно остроумной, чтобы обыграть это памятником, потому что в том месте примерно, где Джойс выходил из вагона, они поставили памятник Джеймсу Джойсу, такой сюрреалистический памятник с какими-то рыбьими головами. Я не очень понял его задумку, но Любляна отметила таким образом, что здесь случайно переночевал на лавочке Джеймс Джойс. По-моему, прекрасный постмодернистский памятник. Именно такой. Джойсу бы понравилось. Кайф. После того, как у тебя вышел цикл про Улисс, ты получал самые разные письма. Например, «Здравствуй, Армен. Я Руслана из Северодонецка, ныне исчезающего города. Мне почти 16, а год назад, 16 июня, я дочитала Улисса. Ты при этом моменте присутствовал, но ты, конечно, этого не помнишь. А я помню этот момент. Тогда я вела дневник по чтению Улисса, ныне сгоревший в моей комнате, в моей Итаке. Моя Итака тоже сгорела». Какие еще отклики ты получал на эту работу? Я получал самые разные. Конечно, письмо Русланы одно из самых запоминающихся. Для меня очень ценно то, какое сообщество сложилось вокруг этой книги. Есть такое понятие, которое ввел Сергей Харужи, Джойса Поля. То есть пространство, куда попадают люди, которые связывают свою жизнь с Джойсом. И оказалось, что сила притяжения этого Джойса Поля такова, что она может преодолевать любые преграды и даже войну. Потому что особенно те зрители, которые читали с нами Улисса в 2021 году, наши зрители из Украины, в 2022 году, когда началась большая война, часто писали мне. И связь между нами не прерывалась. Несмотря на то, что очень многие люди в Украине отказывались в этот момент от всего, что было до 24 февраля 2022 года по вполне понятным соображениям. При этом вот эта Джойса-связь, которая существовала в нашем сообществе, а там было огромное количество читателей со всего мира, не только из России и Украины, но и из Белоруссии, из Армении, из Европы, из Соединенных Штатов, из Великобритании. Эта связь оказалась очень сильной. Оказалось, что она может преодолевать непреодолимое. Потому что, наверное, когда ты проходишь такое испытание, как испытание этой книгой, ты что-то важное узнаешь о себе и о тех людях, которые делают это вместе с тобой. И вас навсегда это соединяет. И оказывается, что это невозможно расцепить. И для меня это самое ценное. И, конечно, письмо Русланы, потом Хосе Вергара, еще один человек, который оказался в нашем Джойсе Поле, исследователь из Америки, перевел это письмо на английский язык. И потом я получал отзыв британской читательницы Улисса на письмо Русланы, которое Хосе Вергара перевел на английский язык и опубликовал на одном из англоязычных сайтов. И то, как работает вот этот Джойса Поля, преодолевая все, это какое-то волшебство. У книги же огромная фан-база. Я узнал, что есть День Блума даже, да? Да, День Блума, да. Это день 16 июня, поскольку действие романа происходит в один день, и это день 16 июня. И поэтому каждый год 16 июня этот праздник отмечается во многих городах мира. Особенно, конечно, интересно, это празднование проходит в Дублине, потому что там идет движение по маршруту Леопольда Блума. Передвижений, и это, конечно, фантастика, когда ты понимаешь, сколько слоев мифологии нарастает на книгу, и когда это превращается в поп-культурное явление, это очень круто. Да. Ты как-то сказал, стараюсь смотреть ТикТок, чтобы лечиться от перфекционизма. Что ты имел в виду? Я имел в виду, что ТикТок, насколько я понимаю, работает таким образом, что ты должен выпускать очень много роликов и смотреть, какой из них залетит.
И работать в ТикТоке в технике перфекционизма, когда ты сначала доводишь что-то до совершенства, а потом выпускаешь, бессмысленно, потому что алгоритмы побуждают тебя больше делать разного и смотреть, что из этого будет откликаться. Вот каким образом, так как я перфекционист и пытаюсь все довести до идеала, TikTok помогает мне видеть, что есть и другие модели поведения. Вместе с тем, я понимаю, что у многих может возникнуть ощущение, что Джойс переусложнил, что это такое усложнение ради усложнения. И мы с тобой об этом разговаривали, что тебе тоже, может быть, так отчасти кажется. И я потом об этом подумал, возможно, здесь есть некоторое рациональное зерно, потому что его ведь в этом обвиняли, упрекали и при жизни. Герберт Уэллс, писатель, говорил ему, что вы были очень талантливым автором, но вы свернули не туда. Вы движетесь в пространство, где вы останетесь один, и вас никто не поймет. И Джеймс Джойс не услышал этих предупреждений. Скажем, Бернард Шоу издевательски писал совершенно про Улисс, что я, знаете, жил в Ирландии, мне это читать совершенно не обязательно. Прочитал несколько эпизодов. Есть там, конечно, и другие, но они не потребуют моих комментариев. В общем, а вот, например, Герберт Уэллс, он, кажется, искренне переживал за Джеймса Джойса. И во многом это ведь с Джойсом и произошло. Мне кажется, что он усложнял и затемнял свою прозу, потому что он не мог по-другому. Это были какие-то естественные порывы его души, вот этой его души художника, потому что для него художник был в центре мира, который он иначе не мог направить. И вся его судьба это доказывает. Потому что если бы это было усложнение ради вау-эффекта, он бы мог очень легко с него перестроиться, писать конъюнктурно. Когда конъюнктура изменилась и требовалось нечто другое, Джойс не смог перестроиться. И это закончилось страшной трагедией, потому что ты знаешь, что он написал после Улисса? Он после Улисса почти 20 лет работает над одной единственной книгой, которая в русском переводе, как правило, называется «Поминки по Финнигану», «Finnegan's Wake». Книгой, в которой Джойс по пути усложнения дошел до конца литературы. Если в Улиссе, в 14 главе, например, которая вся построена в качестве регистров разных эпох английского языка. Если в этой главе он доходит до конца английского языка, то в «Поминках по Финнигану» он просто доходит до конца литературы. Вот в русском переводе я тебе процитирую одну строчку. Перевод здесь очень условное понятие. Ты услышишь строчку, ты поймешь, почему перевод условное понятие. «Вердоны катапустируют на чебалистику от взгорноголовых белоребят». Вот так. Это «Поминки по Финнигану». Если не ошибаюсь, в переводе Андрея Рене. И так написана вся эта книга. Перевод ее невозможен. Возможно только пересоздание. Каждый переводчик, который за этот текст вот так по-английски написанный, берется, вынужден его пересоздавать. Даже в самом названии «Finnegan's Wake» уже это заложено, потому поминки что по произведению. Это можно воспринимать как поминки по Финнигану. Это можно воспринимать как пробуждающийся Финниган. Можно воспринимать как финниганы пробуждаются. А можно воспринимать и читать это как fin again. Fin – это конец по-французски, again – это снова повторяющийся конец. Он создал в этой книге такой эпос ночи, где он смешал массу разных языков. Там есть глава, которая практически целиком состоит из названий разных рек. Опять-таки в русском переводе, например, это может звучать так. «Днепра двина ваша, гангневалась Миссисипи». Неправда ваша, гневалась Миссисипи. Здесь Днепра, Двина, Ганг и Миссисипи, собственно. Наименования рек как бы вписаны в этот текст. И Джеймс Джойс абсолютно искренне, сидя со своей женой в их парижской квартире, он сменил в Париже 17 адресов. У этого человека так никогда и не было дома. Он нигде не нашел пристанища. Сидя со своей женой, он мог среди ночи начать хохотать. Она его спрашивала, просыпаясь, что произошло? Он говорит, я представляю, как порадуются дети в этой индийской местности, когда увидят в моем тексте название этой речки. Его разрыв с миром
был настолько велик в этот момент, что он всерьез полагал, что его книгу будут читать в Индии какие-то дети, которые найдут там название своей речки. Эту книгу «Поминки по Финнигану», ее до сих пор читают только исследователи. Вот только люди, которые готовы всю жизнь посвятить этой книге, потому что она кратно сложнее Улисса. Улисс — это просто прогулка по Дублину по сравнению с «Поминками по Финнигану». Но Джойс этого не понимал. И его жизнь из-за этого, из-за вот этой дереализации закончилась страшной трагедией, когда в 1939 году, какие-нибудь у тебя есть ассоциации с 1939 годом? Начало Второй мировой войны. Да. А Джеймс Джойс выпускает в 1939 году, за несколько месяцев до начала Второй мировой войны, «Поминки по Финнигану». И он поражен тем, что они никому не интересны. Эту книгу и в благоприятное время-то не стали бы читать. А здесь весь мир следит за тем, что должно произойти на политической карте мира, а ему наплевать на политическую карту мира. У него существует только этот текст. И он повторяет: надо, чтобы они оставили в покое Польшу и занялись поминками по Финнигану. И он говорит: вы дураки, я же вам все объяснил. Моя книга пророческая, в ней ответ на вопросы, которые вы ищете. Она называется «Finnegan's Wake». А что такое был отпор финнов советскому вторжению, как не пробуждение Финнигана? Вот, оно сбывается. Читайте Финнигана и обрящите. Так, про Финляндию это твоя интерпретация? Нет, это не моя интерпретация, это цитата из его письма. И он, привыкший к тому, что мир крутится вокруг его текстов, мир крутится вокруг Джеймса Джойса, в конце, идя по этому пути усложнения, сталкивается с чудовищной катастрофой, потому что его последний текст, над которым он работает почти 20 лет, оказывается не прочитан, он никому не нужен. И начинается Вторая мировая война, и Джойс, когда немцы продвигаются к Парижу, он бежит в маленький городок, он ходит там в длинном плаще с тонкой палкой слепца, он уже почти потерял зрение, с карманами полными камней, чтобы отгонять собак. Он всеми забыт и оставлен, и он никому не нужен. И его последний большой проект провалился, он поздно встает, он ворчит, говорит: ради чего вообще подниматься. Вскоре он уедет в Швейцарию и очень быстро там умрет. У Михаила Шишкина есть гениальная статья, которая называется «Больше, чем Джойс». Она рассказывает вот это, об этих последних месяцах и днях из жизни Джеймса Джойса. И это трагедия человека, который шел по этому пути не потому, что он был конъюнктурщиком, потому что он не мог по нему не идти. И мне иногда очень жалко, что он опубликовал «Поминки по Финнигану» в 1939 году, что он успел опубликовать их до начала войны, потому что, возможно, если бы он не успел их опубликовать, публикация бы не состоялась. По какой-то причине издатели бы отказались публиковать этот роман. И он бы уехал в Швейцарию. Его здоровье не было бы подорвано вот этой катастрофой, этим провалом. Он буквально после того, как вышла книга, считал по пальцам одной руки количество отзывов. И если бы всего этого с ним не случилось, он бы не начал снова пить. Возможно, он пережил бы Вторую мировую войну и опубликовал «Поминки по Финнигану» после. И то, что было для него ответом на вопрос жизни, Вселенной и всего остального, для человечества, это очень смелое утверждение, но мне кажется, что для человечества это могло бы стать ответом на ужасы Второй мировой войны. И Адорно, который говорил, что стихи после Освенцима писать невозможно, добавлял бы к этому: а если после Освенцима и возможно писать, то только что Вердоны катапустируют на чабалистику от взгорноголовых белоребят, потому что мы пережили такой ад, что других слов у нас не осталось. И мне очень жаль, что его жизнь закончилась так, и что этой альтернативной вселенной, где поминки были бы прочитаны по-другому, не случилось. Он говорил жене, что, представляешь, как будут радоваться дети в Индии, когда увидят упоминание Ганга. Угу. И ты, который снял DIY-фильм про Боснию и рассылает его по всем фестивалям и уже выбирает, а как же совместить присутствие на тех, чье расписание пересекается. Это же похоже друг на друга? Да, похоже, конечно. Есть такая параллель. Мы с Джимом, мне кажется, не похожи друг на друга. Во-первых, потому что он был, наверное, одним из величайших гениев в истории человечества. Я не претендую ни на одно из слов в этом определении, даже на человечество не слишком. Во-вторых, во мне слишком много какой-то армянско-латиноамериканской живиальности.
И мне кажется, что я двигаюсь в другом направлении. Я гораздо более приземленный человек, чем Джеймс Джойс. С прискорбием говорю я это. А может быть и с радостью, потому что от своего отца, настоящего армянского отца, такого, которого никогда не было у Уильяма Сарояна, и который был и есть у меня, в чем мне очень повезло, я позаимствовал, унаследовал какое-то ликующее жизнелюбие. Возможно, поэтому меня так тронул и для меня так важен Франсуа Рабле, что его тексты про вот это жизнелюбие, про жизнь, которая прорастает через любые ужасы и кошмары. Поэтому я не пойду по пути Джеймса Джойса. Я правильно понимаю, что до 22 года ты про политику не высказывался? Я старался не высказываться вообще ни о чем до 22 года. Мне это почти удавалось. Да, я почти не высказывался. Но когда война началась, ты выступил. Ты выступил с вот таким заявлением, здесь появится, про то, что война преступна и должна быть немедленно остановлена. Почему ты решил это сделать? Давай разобьем твой вопрос на две части. Первое, почему я не высказывался. Мне кажется, что не высказываясь, я уменьшал энтропию в мире. Мне представляется, что в пространстве информационном, в котором мы живем, слишком много высказываний. Ага. Все высказываются по всем поводам. Не все, но многие. Не все и не по всем, да, хорошо. Да, как говорил один автор, ничто, нигде и не всегда, а кое-что, иногда и кое-где. Это правда. Тем не менее, я чувствую явный избыток человеческого мнения в общественном пространстве. Мне его много. Возможно, кто-то из зрителей разделяет это чувство. Я Точно считал, есть, что да. мой вклад будет заключаться в том, что я не высказываю своего мнения. У меня есть мнение о ковидных ограничениях, например, 2020 год. Я не написал ни одного поста, не сделал ни одной сторис в Инстаграме. Практически никак это не комментировал, сделал только такой смешной обзор того, как писатели прошлого могли бы прокомментировать ковид и ограничения, которые были в связи с этим введены в разных странах мира. Я не высказывался, потому что, хочешь что-то победить, начни с себя. Я начал с себя. И какое-то время мне удавалось придерживаться этого принципа. Что изменилось в 2022 году? В какой-то момент мне попалась цитата, которая мне очень понравилась. Кажется, была цитата Писемского с XIX века. «Желание высказаться бывает у человека почти всегда сильнее, чем желание чему-нибудь научиться». И я решил, что каждый раз, когда я захочу высказаться, я пойду лучше и чему-нибудь научусь в этот момент. Бля. Мне нравилась эта схема, плюс к тому я пытался высказываться творчески, потому что я работал над каналом. И, например, выпуск о процессе Кафки, который появился в 2020 году на фоне протестов в Беларуси, он проникнут атмосферой вот этого леденящего ужаса диктатуры, системы, которая пытается тебя ограничивать. И очень многие люди писали мне, это вы таким образом комментируете творческие события в Беларуси, могли мне писать в Инстаграме, хотя это, естественно, не было комментарием и не было высказыванием. Это просто витало в воздухе, и я так или иначе это впитывал, и это иногда отражалось в творчестве. В 2022 году изменилось следующее. В 2021 году на литературном канале Армен и Федор был огромный литературный марафон по чтению романа Джеймса Джойса «Улисс». Значительная часть наших читателей, участников, были зрители из Украины. Может быть, 20%, может быть, до 30% людей, которые участвовали в этом марафоне, это были люди из Киева, Харькова, Днепра, Одессы и других городов. И в тот момент, когда началась большая война 24 февраля 2022 года, я понял, что эти люди воспринимают мое молчание как предательство или проявление страха. Это раз. И два, для них очень важно услышать это высказывание. И поэтому я не мог не высказаться в тот момент. Плюс к тому, мне кажется, важную роль здесь сыграло то, что на фоне Джойс-проекта аудитория канала довольно сильно выросла, и все-таки было довольно легко избегать прямых высказываний, пока у меня было 5, 10, 15 тысяч подписчиков. Когда аудитория расширяется,
уже гораздо труднее избегать высказываний, хотя я по-прежнему пытаюсь не высказываться на все темы, на которые я только могу позволить себе не высказываться, так, чтобы не сделать больно части наших зрителей. Приходит ответственность, ты это имеешь в виду? Но чем больше аудитория, тем больше ответственность за молчание. Наверное, так. Ответственность... Ты понимаешь, я в данном случае чувствую скорее ответственность именно перед теми людьми, которые ожидают этого высказывания и которым может сделать очень больно его отсутствие. Как писал Аристотель, природа не терпит пустоты. И в такие моменты катастроф, как та, которая случилась в 22 году, как катастрофа, которая произошла в Армении в Карабахе в 23 году, очень остро и болезненно частью наших зрителей ощущается пустота, высказывания которого нет. И хотя мне, может быть, где-то в глубине души понятно, что даже если я не высказываюсь, но ведь все и так понятно, эти слова не обязательно должны произноситься прямо. Но я знаю, что для людей это важно, и я не хочу их подвести, главное, я не хочу сделать им больно своим молчанием. Когда началась война, ты работал волонтером для украинских беженцев. Где и что ты делал? Это было поначалу низовое движение в Варшаве. По крайней мере, я работал в Варшаве, поэтому я знаю, как это происходило в Варшаве. Сразу стали собираться группы людей, поляков, украинцев, белорусов. Было и какое-то количество россиян, хотя вообще россиян в процентном отношении в Польше гораздо меньше, чем тех, кто вынужден был уехать из Беларуси или уехал из Беларуси на учебу, или тех, кто уехал из Украины и до 22 года, и, конечно, после 22. Соответственно, это было такое низовое движение людей, которые пытались организовываться на местах. Довольно быстро город начал в этом участвовать. Были выделены определенные площадки, на которых где-то был прием беженцев, то есть их размещение, это были такие центры временного размещения. Где-то нужно было встречать людей, помогать им заполнить анкету, дать им самое необходимое и так далее. Я волонтерил в разных точках Варшавы, но в какой-то момент прикрепился к Варшава-Всходня, это восточный вокзал, и преимущественно волонтерил на этом вокзале, куда приходили в Варшаву поезда. Из Пшемышля, как правило, они шли через границу, и из Пшемышля они приезжали в Варшаву, и там мы встречали поезда или автобусы с беженцами. Сколько ты поработал? Я работал, не знаю, мне кажется, около полугода, наверное. До осени 22 года примерно. Как люди реагировали? Люди же узнавали, что ты из России? Слушай, это было по-разному. Там было очень интересно, там было очень легко распознать среди волонтеров россиян. И вот почему. Если ты спрашивал, откуда человек, и он начинал отвечать каким-то таким заковыристым путем, ты сразу понимал, что человек из России. Но вот, например, ты спрашиваешь волонтера, вы откуда? Человек говорит, я из Минска. А спрашиваешь другого, а вы откуда? Он говорит, ну я последние 5 лет живу в Чехии. Вот приехал сюда волонтерить. И потом ты отводишь его и говоришь, а ты же из России, да, не переживай. Как ты отвечал? Слушай, это зависело очень сильно от ситуации, потому что когда я общался с поляками, я всегда говорил, что я из России. Потому что я знал, что им важно это слышать. И с их стороны реакция была исключительно очень положительная. Была одна чудовищно неловкая ситуация, когда полька привезла на своей машине семью украинских беженцев. Это было, по-моему, весной 22 года. Они уже уезжали обратно. Они возвращались в Киев в этот момент, и поздней весной. И она привезла их на вокзал. Я встречал эту машину, и мы с ней разговорились по-польски. Она меня спросила, откуда я. И я сказал, что я из России. И когда мы подошли к машине, и она их повела, она на средненьком русском языке, она чуть-чуть говорила по-русски, с огромной радостью сказала этой украинской семье, а вот, посмотрите, человек из России и помогает беженцам. Мне хотелось провалиться сквозь землю. Естественно, эти люди были не очень рады этому факту. Мне это казалось чудовищно неуместным.
и я прекрасно понимаю их эмоциональное состояние. И я видел по их лицам, что они далеко не в восторге, мягко говоря. И я пытался каждый раз считывать эмоциональное состояние людей, с которыми я общаюсь. Мне повезло, у меня есть несколько идентичностей. У меня есть армянская идентичность, которая всегда остается со мной и которая является важной частью моей идентичности. Поэтому если я видел, что сейчас я буду говорить человеку, что я из России, и ему это сделает больно, я нахожусь там для того, чтобы помочь, а не для того, чтобы показать, какой я хороший. И поэтому я говорил, я из Армении, замечательно, давайте я вам помогу. Простите, я не говорю по-украински, потому что иногда люди говорили только по-украински, и нужно было объяснить, и поляки могли довольно спокойно говорить: пожалуйста, говорите по-русски, я вас не понимаю. Да? Я не мог себе такого позволить, поэтому я говорил: простите, я из Армении, давайте я буду с вами говорить по-русски, но я понимаю то, что вы говорите, вы можете продолжать говорить по-украински. Были такие моменты. А была, например, одна семья, мама с дочкой, которые... Я им долго помогал, мы покупали билеты, искали их перрон, мы с ними немножко пообщались, потом разошлись, и через какое-то время мы встретились снова на вокзале, и они сказали: слушайте, а вы же из Москвы, да? Это, видимо, они между собой обсудили. Ага. Я говорю: ну да. Они говорят: а слышно по вашему говору, что вы из Москвы. Как здорово. И это был какой-то такой момент очень теплый. Они уезжали в Киев тоже с Восточного вокзала в этот день. И я проводил их до поезда, мы с ними обнялись, и они уехали. То есть реакции были очень разные, люди были очень разные, и я отвечал по-разному. Потому что я пытался в данном случае быть гибким и удобным в этой ситуации. Она была не про меня, она была про ту чудовищную трагедию, которая разворачивается на наших глазах. Я не представляю, как это выглядело в Украине. В Польше в первые недели и месяцы войны это выглядело очень-очень горько, потому что город, как в романах Ремарка, наполнился этими семьями одиноких матерей с 2, 3, 4 детьми, которые стоят у обменников валюты, не принимающих гривны, и не знают, что им делать. Это было чудовищно, и последнее, о чем я думал, это как хорошо себя репрезентировать. Многие посмотрят этот выпуск, увидят и услышат, как ты формулируешь большое количество материала без подготовки, и возникнет вопрос, к которому я присоединяюсь. Есть ли упражнения, чтобы тренировать память, и чтобы она работала так же, как у тебя? Несмотря на вот эти твои кокетливые реверансы относительно того, что она у тебя работает не идеально. Смотри, ключевые слова, за которые я хочу зацепиться в твоем вопросе, это фраза «без подготовки». Я ничего не делаю без подготовки. Франц Кафка как-то написал: «Все, что я сделал, только плод одиночества». Так вот, все, что я делаю, только плод подготовки. У Марселя Пруста есть замечательная цитата, которая является моим жизненным кредо. «Вечер провалился, как все, к чему готовится меньше 2 часов». Я стараюсь ни к чему не готовиться меньше 2 часов, а желательно меньше 2 месяцев. Я постоянно готовлюсь. То есть здесь нет никакого особенного секрета. Все, что я делаю, это просто плод постоянной работы. Но ты же не знал, о чем мы будем говорить. Нет, но да. Я готовился к этому разговору много лет, потому что я читал книги, какие-то цитаты для себя отмечал, всегда к ним возвращался. Не для того, чтобы использовать их в интервью, а потому что они кажутся мне важными, и я очень часто использую их в работе. Ведь когда я работаю над художественным текстом, для меня очень важно иметь возможность быстро зацепиться за какое-то слово и потянуть за него, как за ниточку, и вытянуть некоторую цитату или ассоциацию, какой-то художественный образ, переключиться дальше. Для этого мне все это нужно держать в голове. Я постоянно освежаю эти знания, возвращаюсь к ним, делаю целые документы с цитатами, выбираю свои любимые, иногда что-то специально заучиваю наизусть. В общем, подготовка, подготовка и еще раз подготовка. То есть тебя не крали инопланетяне? Нет, меня не крали инопланетяне. И я вообще считаю, что... Или некий эликсир на тебя не проливался никогда? Ничего не проливалось. Я считаю, что... Сейчас прольем свет на мой секрет. Я считаю, что импровизация до известной степени переоценена. Мне очень тяжело с тобой разговаривать, потому что приходится быстро реагировать на твои вопросы.
И я, безусловно, буду думать о том, насколько лучше были бы мои ответы, если бы мне дали хотя бы 6 минут подготовиться. И насколько они были бы лучше, если бы я смог подготовиться день. Я все равно не смогу отогнать от себя эти мысли. Я не артист импровизационного жанра совершенно. Ну, как говорил мой любимый теннисист Рафаэль Надаль, I try my best, I don't have more. Вот что есть, тем делюсь. Как ты, кстати, воспринял его попытку вернуться в теннис, которая в целом завершилась неудачно? Тебе было больно? С болью, но с огромной любовью и радостью, потому что он не только мой любимый теннисист, отчасти он мой любимый философ. Некоторые его жизненные максимы – это то, что я пытаюсь применять к себе. Например, он сказал однажды: «Ты не можешь играть на US Open и ловить рыбу на Мальорке». Насколько простая и насколько вместе с тем глубокая мысль. Ведь правда, нам иногда так хочется усидеть между двух стульев. И ловить рыбу на Мальорке, и играть на US Open, но это невозможно. Ты должен выбрать что-то одно, потому что время – это ограниченный ресурс. Или, например, когда мне больше не захочется играть в теннис, я возьму удочку и пойду рыбачить. Чему здесь учит нас Рафаэль Надаль? Пока ты горишь тем, чем ты занимаешься, занимайся этим. Сколько бы тебе ни было лет, как бы ты ни был, даже если тебе все говорят, что у тебя ничего не получится, занимайся. Устанешь, тогда при благоприятных обстоятельствах пойдешь ловить рыбу. О чем ты мечтаешь? Тяжело, понимаешь, того, о чем я на самом деле мечтаю, не будет. Потому что я мечтаю о победе гуманистического проекта. Вот о чем я мечтаю. Я мечтаю о том, чтобы слова Ульриха фон Гутена оказались правдой. Немецкий гуманист Ульрих фон Гутен в 1518 или 19 году пишет письмо. И он заканчивает это письмо такими словами: «Прочь варварство и невежество, получив свою награду, ступайте в изгнание на вечные времена». Я мечтаю о том, чтобы это случилось. Я знаю, что этого никогда не случится. Об этом мечтали гуманисты в 15 веке, в 16 веке. Но, несмотря на это, мы должны продолжать пытаться. Мы должны продолжать бороться за нашу мечту. Бороться за то, что однажды «прочь варварство и невежество, ступайте в изгнание на вечные времена» стало правдой. Несмотря на то, что мы знаем, что этого не будет. Вопреки тому, что мы знаем, что этого не будет. Именно потому, что мы знаем, что этого не будет, мы должны тем усерднее стараться. И финальное. В чем сила? Я думаю, что сила в смехе. Ты знаешь, за 2000 лет до нашей сегодняшней встречи римский поэт Гораций поставил очень хороший риторический вопрос. Что может помешать тому, кто смеется, сказать правду? Мы сегодня живем, и, к несчастью, не только сегодня, а сколько у нас есть задокументированной истории, всегда жили в эпоху катастроф и трагедий, в эпоху варварства и мракобесия. Нам, конечно, может казаться, что варварство, оно приходит и уходит, но в действительности оно все время остается здесь, в каждом из нас. Мировая история, это Герман Гессе пишет во время Второй мировой войны, отнюдь не стремится к разумному, желательному и прекрасному. А все это разве что в качестве исключения иногда терпит. В качестве исключения иногда терпит. А мы должны быть благодарны за эти исключения, потому что у нас других не будет. И в таких предлагаемых обстоятельствах мне кажется, что нет более сильного ответа на все издевательства мира и судьбы, чем смех. Когда Герцен пишет о смехе, он перечисляет положения, в которых человек не смеется. Смотри, он говорит, человек не смеется в церкви, во дворце, во фронте, перед начальником департамента, перед частным приставом, перед немцем-управляющим. Видишь, что он делает? Он перечисляет людей, которые поставлены охранять истину. Такую, знаешь, монолитную, кондовую истину. Ее сегодня обычно заменяют словами «родина», «отчизна», «вера», «народ». Истину, за которую обязательно нужно отдать жизнь. Желательно, конечно, не свою жизнь, желательно чью-нибудь чужую жизнь. А если ты очень любишь народ или родину, можно даже побольше жизней. А что делает смех? Смех на эту убийственную серьезность напяливает шутовской колпак. Смех никогда не посылает людей на костер. Смех не создает догматов. Смех, по определению Набокова, и я убежден, что о смехе нельзя сказать лучше, это потерянная в мире случайная обезьянка истины.
Не вот эта монолитная истина-мать, родина-мачеха, которая требует все новых и новых жертв, а маленькая, смешная, прыгучая обезьянка. Обезьянка, за которой мы все гонимся и гонимся, как Ахиллес за черепахой, а она от нас убегает и убегает с томиком Бахтина под мышкой и смеется. И я в ее смехе слышу, что нет запретов и ограничений, которые создавались бы смехом. Что насилие и угнетение никогда не говорят на языке смеха. Что смех освобождает нас от нашей готовности бояться. Ибо что может помешать тому, кто смеется, сказать правду?